Ассаламу алейкум Ларми Нохчи, добро пожаловать на стрим, дорогие друзья, не забудьте, кто не подписался, подписаться и ставить лайки. Баркал, спасибо всем. Надеюсь, подтянутся, но, как говорится, сегодня очень много нового, как сказать, в истории нового ничего не бывает, нового старого. По мере возможности сегодня у нас стрим, прямой эфир, но в надежде, что пятница, суббота, воскресенье — это время наших эфиров. Может, кто-то запомнил, может, кто-то не запомнил. Все же, чтобы валикум ассалам, чтобы всем, по мере возможности сообщите, кому интересно, пускай заходят, задают вопросы. В течение мы некоторые материалы сегодня и зачитаем интересные. Вот из последних анонс, так сказать, на сегодняшний эфир, если мы успеем, это признание Эндери как чеченское селение, чеченское село, чеченская территория, а также кем я сейчас сообщу, а также слезы, валикум ассалам, слезы и недопонимание, почему мы не благодарим убийцу многих кавказских народов, с его понимания, походу, я так понимаю, героя Кавказской войны, почему чеченцы неблагодарны и должны были благодарить Ермолова, оказывается. Это второй вопрос, который подняла наша плачущая нарнийская маразматичка, иначе я не могу. И, как всегда, оскорбление, унижение чеченских женщин. Валикум ассалам. Абу Бешир когда-то было в древности. Потом тематика дальше. Это старая Нарника опять поднимает вопросы, видать, ей не хватает внимания и спонсорства, я так понимаю. Вопрос очень сильный, который сегодня, мне просто засыпали просто с этим роликом, пришлось его опубликовать. Хотя ничего нового в этом нету. Это один из представителей Братской Республики Азербайджан опубликовал некую викторину про Урарту. И еще один ролик, где непонятно, там какая-то старая женщина, это более современная, там рассказывает о кавказцах, более кровожадных, и которые любят убивать на войнах, и что они должны якобы быть везде. Такие так, освободилось.
Валикум ассалам. Потом высказывание еще одного, я даже не знаю, кто он там, какой-то новоявленный такой более или менее средними выступлениями нарниец, который мне скинули его ролик, то ли где он там пытается разъяснить о названии чеченцы, ингуши и галгаи, в каком веке, где, кто там и так далее и тому подобное. Опять же, все вот эти ролики, все эти вопросы, которые рассматриваются, они, я прошу, чтобы все понимали, это в рамках только истории, не больше, не меньше, как бы на этом хайповать уже абсолютно нету ни возможности, ни желания, честно сказать. Тут только по истории касаемо нас, поскольку затронули нас. Да, вне всякого сомнения, там более или менее там затрагивается вот в этом ролике наша история, но, к сожалению, я не знаю, насколько осведомлен этот человек или нет, но нести пургу, поставив карту, говорить, что вот в этом году вот здесь-то было указано это, опять же, еще раз хочу, чтобы было понятно. Если вы кто-либо, либо там, без разницы, какой бы национальности она не относились, затрагиваете вопросы касаемо там чеченцев или нахчи, начинаете рассказывать, что вот первое упоминание было здесь-то, первое упоминание было здесь-то, как под этим названием, или там чеченцы, или чачаны, или нахчи, или нахчиматьяне. Если это не касается вашей истории, вы можете сказать предположительно, я так думаю, а не утверждать. Во-первых, тогда у вас будет меньше проблем, чтобы люди отвечали вам, рассказывали, тем более любимые почему-то. Я сегодня вот принципиально, просто-напросто Палас, Гюльденштейн, Штендер, потом Ян Потоцкий. И вот эти все так называемые любимчики, которые так любят публиковать, что якобы здесь написано, там написано, даже в Ахуште Багратионе. Сегодня я выписал специально для тех людей, любителей, которые написали или пишут, где упоминаются они впервые, кем упоминаются. Подразумевается, он подумал, он посчитал. Вот такие вопросы автоматически должны отпадать. Подумал, додумывать вместо каких-то ученых, которые жили в 19 веке или в 20 даже веке. Очень сложно с учетом того, что уровень развития или исторического образования даже с этими людьми не дотягивают у этих рассказчиков, пересказчиков. Мы их называем тупо нарницами. Опять же, это не имеет отношения, какой там вот именно эта национальность или нет. Нарницы — это люди, которые начинают врать и рассказывать всякие небылицы. Во-первых. Во-вторых, что касается, да, еще последний вопрос, который мы сегодня обязательно поднимем и расскажем. Это вопрос по карте, которая была несколько раз опубликована, но в эту неделю она стала опять почему-то там прямо уж некоторые подписчики мои как будто в первый раз увидели. Эту карту Османской империи разных периодов, там колонка, которая идет в правом углу сверху на арабском языке. Конечно же, в основном я опубликовал эту карту. Это карта именно под числом 12. Это период Мурада III Османской империи. Это 1680-е годы. Они показывают территорию Чечни. Османская карта.
написано там, я не знаю, то ли арабскими буквами, но без разницы. И на этой карте огромная территория, где в центре стоят чеченцы, ближе к Каспийскому морю маленькой надписью, это между реками Сулак и Терек, вот этот прямо перешейк рядом с Каспийским морем написано Кумук. И где-то там прямо в конце, с правой стороны, внизу в углу, прямо на границе, недалеко от Дербента, написано маленькими арабскими буквами, написано Лезгины. На вот этой всей территории. Само собой, территория, граница нарисована там, она просто обведена, чтобы вам было ясно. Карта не чеченская, не российская. Вы уже любите говорить, что кафиры якобы пишут такие карты. В данной ситуации эта карта написана Османской империей, которая уж точно своей любовью к нам не пылала. Плюс ко всему, там Черкесия, допустим, Западная, Кавказ, Черкесия, завоевание Черкесии написано там. Это турецкая, османская карта. Хотя, в принципе, я не знаю, чего они завоевывали. Черкесы, точнее, наши братья-адыги, приняли их, и они никого не завоевывали. В принципе, я не знаю, почему они написали так. Ну да ладно. Так вот, под числом 12, под чеченцы числом 12, сбоку, когда мы перевели, там написано, что это время правления Мурада III, османского султана. Период его правления 1675, кажется, до 1695, там более молодой возраст, он умер своей смертью. Это сын Селима II. Вот. И она написана, опять же, не нами, а написана Османская империя. Что тут такого? Да, кстати, снизу, то есть там, где Грузия, там написано прямо вот по границе, на арабском языке написано Большой Кавказский хребет. Белая часть сверху, прямо за Тереком написано Ногайская долина, что ли, вроде бы не ошибаюсь, если. И там, где находилась Малая Кабарда, не Малая Кабарда, кабардинцы написано, и Черкесия, по отдельности у них написано, я не знаю почему. Но, видать, это тоже там стоят разные цифры, и это разные цифры, при каком из султанов Османской империи эти территории там были обозначены. Вот как раз таки указано по периодизации, и там написано годы, когда это было. Это элементарно очень просто, ничего сложного нету. Допустим, если там написано там Султан Мурад III из Османской империи, вы можете зайти, посмотреть, спокойно вбить в турецкой Википедии, в турецкой истории, когда правил Султан Мурад III, чей он сын, чей потомок, как пришел, что там был, с какими кавказскими государствами он воевал и что завоевывал, что, как он хотел там повторить там былые подвиги своего дедушки или отца, я не знаю, там посмотрите. Все это написано, и опять же, это написано не нами. Поэтому по этой карте не должно быть никаких претензий к чеченскому народу. Если кому-то не нравится, почему такая маленькая территория, или большая территория, или почему там перешли, ну, я так понимаю, это период как раз-таки, когда кумыки только перешли за Сулак, я так понимаю, это как раз этот период, 15-16 век, и поэтому кумыки занимают там очень маленькие отрезки, но прямо при Каспии там вот эту небольшую часть занимает. Это время походу Султанмута, как раз после его прихода, вот от этого времени до того периода. Вот. Так вот, это еще раз подтверждает, что я хотел, к чему я хотел подвести. Это еще раз подтверждает данные грузинских источников, которые утверждали, что в конце, вторая половина 17 века, это 1670-80-е годы, во время посол там, грузинский князь, что ли, шел на встречу с кабардинским князем, чтобы они вместе обратились там или к послу Москвы. Он рассказывал о том, что нужно платить, что есть город Чечен,
и что нужно там платить определенную подать, чтобы пройти эти земли. То есть упоминание слова чечен был в 1600, от 70-х до 90-х годов, 1670-е и 1690-е годы. Это даже раньше. Карту, которую мы публиковали, вы знаете, мы нашли еще одну карту, она была российская, там было написано в 1695 году. То есть это местность, где проживают чеченцы, они указаны как чечаны, записано еще в 1690. Упоминание этого этнонима идет с 1680 года, это раньше. Это, конечно, лишний раз дает подзатыльник нордийцам, которые пытались сказать, что там то ли в 17, то ли в 18 веке, в основном, точнее, то ли в 18 и в 19 веке якобы появилось название чечен или чеченцы, что якобы с появлением там аварского нуцала, который просил землю уже в то время у российского падишаха, чтобы он дал ему разрешение править этими землями. То самое урочище Чечен-Тала, которое якобы утверждали, что основывается нордийцы именно на этой гипотезе даоизма. Но, опять же, мы публиковали документ, где вы видели, как он просил, где он просил эти земли, и как поселился, что селение чечен, старый Чечен-Аул, что уже существовал, и что там было небольшое количество жителей чеченцев, которые, само собой, под поддержкой Российской империи, и нуцалы обложили якобы Ясаком. А потом уже в дальнейшем, это мы тоже уже публиковали информацию, были прогнаны оттуда, и они ушли дальше. Ну, дальше до тех пор, пока не отправились на Терек. Ну да ладно, это не об этом я хотел сказать. Лишний раз это подтверждает только то, что здесь не нужно каких-то сверхъестественных научных знаний, чтобы знать или публиковать эти документы. Много раз их публиковали с ссылками, на какой книге, на каком научном журнале или газете мы публиковали вот эти периоды, где и кто был. Это раз. Во-вторых, что касается упоминания Нахчи, благо, что грузинские, некоторые нордийцы, конечно, это признают, опять же, не важно, что весь грузинский научный истеблишмент знает, что еще в начале XIV века указывается о том, что упоминаются Нахчи, как народ Нахчи упоминается в 1310 году. То есть в этом году это зафиксировано, точнее записано. Вполне возможно, что и ранее он и существовал, и они были просто-напросто зафиксированы не было. Что касается более раннего, понимаете, как получается? Вы пытаетесь написать и рассказать историю чеченцев, точнее, Нахчи вы говорите, что не было, и отрицаете, упоминая Волкову, что Волкову якобы указала и отрицала, что армянская география 7 века, на котором написаны, опять же, я хочу перечислить вам, что же написано армянской географии. Давайте сейчас я вам зачитаю. Вы свои вопросы готовьте. Смотрите. Правда, некоторые исследователи полагают, это вот сегодня, то, что исследователи полагают, что, опять же, отрицание того, что Нохчи были записано с 7 века, это отрицать, говорит, неправда, Волкову опровергла. Но, правда, некоторые исследователи полагают, что ингуши впервые упоминается, то есть Нохчи не упоминается, а ингуши, то есть то, что Нохчи упоминается, это неправда. Упоминается намного ранее в армянской географии 7 века. Та самая армянская география, которая якобы недостоверно предоставила информацию о народе Нахчи. Приписавшиеся Мосесу Харанаци под наименованием Кисты вместе с родственными им чеченцами, Нахчими, в те времена известные как нахчиматяне. То есть, когда выгодно,
когда нужно указать, что якобы упоминаются ингуши под названием кистами в 7 веке, а раньше этого упоминания нету как таковой, начинает подтверждать, что и нахчиматяне. Давайте прочитаем, что же все-таки Мовсес написал. И послушайте меня, и прислушайтесь хорошенько, что за народы перечисляются у него. Следующие народы живут в Сарматии. Не забывайте, что эта область в основном называлась Сарматия. Послушайте. Первое. Хазары. Для начала, чтобы вы понимали, с 7 по 10 век фактически, плюс-минус по 10 век существовало хазарское государство. После этого оно перестало существовать. Чтобы вы знали. Второе. Буши или булхи. Третье. Баслики, барсилы. Четвертое. Абшеги. Так, очень сильно похоже на... Абшеги. Пятое. Абхазы. То есть абхазы упоминаются в географии 7 века. Царственные сарматы. Ипофаги. 7. 8. Нахчиматьяне. 9. Втирофаги. 10. Сюрикацы. На Сюле очень сильно, конечно, напоминает, но да ладно. 11. Митракацы. 12. Амазоны. 13. Аланы. 14. Хебуры. Хибары. 15. Кудеты. Странно, да, кудеты? Очень тоже напоминает. 16. Скюми. 17. Аргаветы. Что тоже напоминает чеченский тайп Аргной. 18. Марголы. 19. Такоцы. Такры. 20. Аргозы. 21. Дачаны. 22. Пинчи. 23. Двалы. 24. Гунны. 25. Васпуры или Апуры. 26. Цанары. И у некоторых проходы, здесь написано даже цанары, у которых проходы аланских цекан. Кстати, очень близки нашим цеси. Как раз таки цеси там и живут, чтобы вы знали. 27. Туши. 28. Хуши. 29. Кусты, которые подразумевают кистинцы. Опять же, кистинцами подразумевают и в данный период, и в то время, и Нохчи, и Галга. Дальше. В Тифрофаге, сюрикийцы, митракийцы, это я вам уже перечислял. Кусты, кисты, кистинцы, напомню, собирательное наименование для всех нахчийских народов, использовавших грузинами, в особенности пшавами, хивсурами в недавнем прошлом. То есть в недавнем прошлом хивсуры, пшавы называли кистинцами. Опять же, это не упоминание. Не упоминание. И самое интересное, что многие перечисленные подходят к названию чеченских тайпов. Там, будь то Гунуай, там, будь то Аргнуай, будь то там Нахчиматьяне и так далее и тому подобное. Опять же, я не утверждаю. Факт остается фактом, что в географии 7 века упоминается. Здесь нету ни одного упоминания ни о глиговах, ни о чачанах, ни об ингушах, ни о ангуштовцах, ничего подобного нету. Первое упоминание, что касается дзурдзуков. Опять же, дзурдзуки. Великое название, опять же, которое мы утверждаем и говорим, что это нахчийское
название нахчийцев. Потому что вот как раз таки во время Дзурзукети не было отдельных народов и тейпов. Что касается первого упоминания, если я не прав, сейчас я как раз таки рассказываю. Если я, конечно же, не прав, вы можете меня исправить. В то время еще дзурзуки, когда были, или были кистинцы, не было деления. А что упоминание, некий там Д'Артаньян, который указывает, что были там где-то указаны глигвы, про это я вам тоже прочитаю. Это первое упоминание официально во всех источниках считается Вахушти Багратион. Но, опять же, возвращаясь к турецкой карте, упоминание турецкой карты, на которой в 1670 году по 1790 год есть упоминание Чечаны. И эта территория в основе, в центре этого государства стоят чеченцы. Что касается дальше там от Дербента, и вот есть там написано не Дагестан, а Тавлистан написано. Тавлистан написано. Вот. Как это, валикум салам, правильно или неправильно, тут уже каждый выбирает. Башлам, эта карта с 1580 или с 1670 по 1094 год, кажется, он правил. Посмотрите, османский султан Мурад III, сын Селима II, кажется, если я не ошибаюсь. Вот так вот. И в этой карте как раз таки указана четкая граница чеченцев, и она есть. И, кстати, опять же, на всей территории, вплоть до Терека, правая сторона Терека, плоскостная территория стоит за чеченцами. И во времена, когда писалась эта карта, странно, конечно, где же там Красный Горшок и его поддержка, все остальные, где там эти ханства, которые Чечня поделена, и они поделили. Кстати, про Гелхастан, который указывается, я тоже сегодня нашел. Но Гелхастан, не Гелхастан, а там эта фамилия была князя, кабардинского князя, которому относят кабардинские земли, они были на левой стороне, точнее, северная часть Моздока, вот в этой области находились, на левой стороне Терека. Чтобы было понятно, там две фамилии, это я вам тоже зачитаю, тут проблемы с этим нету. Вот эти сказки Гелхастан, там великий Гелхастан, что это кому-то когда-то принадлежало и так далее. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Нет, неправда. Шейх Мансур дальше Кизляра не ходил, и Кизлярская экспедиция у него провалилась. Это недалеко от Астрахани, но он до Астрахани не доходил. Попытка взять Кизляр у него провалилась. Вот. Область, у него провалилась. Оттуда он ушел. Дальше он ушел на запад. Это неправда, брат Инг Ахи 06. Это неправда. Врать не стоит, выдумывать не стоит. Астрахани как попались казахи? Казахи, калмыки. Да, кстати, давайте, чтобы не отвлекаться, дальше, идем дальше. Так вот, описание многих источников, которые так очень сильно любят упоминать. Посмотрите. Давайте сейчас я вам зачитаю очень интересный момент. Для меня это интересный оказался моментом интересным. Чтобы было, я вам зачитал Давайте посмотрим, что говорит Вахушти Багратионе. Указана эта ссылка на Вахушти Багратионе. Вахушти Багратионе, грузинский царевич, историк, географ, в своем произведении «Географии Грузии», написанном в 1745 году, сообщает следующее. И прежде чем начать, следующее, я прошу вас прощения, я хочу, чтобы вы понимали. Нашему сказочнику
нарнийскому сказочнику. Мне прислали, что задавали вопрос касаемо Вахушти Багратион. И знаете, как он великолепно ответил на вопрос? Вы никогда не догадаетесь. Он говорит, оказывается, Вахушти Багратиони не везде писал правду. Ну, он там ошибался. И чтобы не задеть работы Вахушти Багратиони, он дополняет в своих ответах, говорит, что надо посмотреть оригиналы документов Вахушти Багратиони, который писал только на грузинском языке, как ни странно, который уехал в Московию и умер в Москве, похоронен был там. Ну да ладно, мы сейчас не об этом. Он говорит, что якобы Вахушти Багратиони ошибался в некоторых местах. И догадываетесь, на каких местах Вахушти Багратиони ошибался? Оказывается, там, где он пишет или указывает на картах, и мой брат Шаройский Буарз Омар задонатил. Омар, Аллах дал саду, огромная благодарность за поддержку нашего канала, за то, что поддерживаете, донатите на наш канал. Омар задонатил, Омар первый, как всегда, Болдиснак Эзаршка Саудуальтил. И давайте я вам зачитаю, это должно вам быть интересно. Почему? Потому что это важный официальный исторический факт. Описание Осетии, Дзурдзуки, Дидоэти, Тушети, Алании и Джикети. А теперь он пишет дальше о Глигве. Я этому человеку, который там начал обсуждать и спрашивать там, что раньше, что позже. К востоку, опять же, здесь не забывайте, он пишет четко и понятно. От киста Дзурдзуки лежит Глигветия. Отдельно. Лежит Глигветия, называемая так или по имени Гликхо, внука Дзурдзука, что указывает, что у нас общие корни внука Дзурдзука. То есть когда-то мы были единым народом, а здесь уже он отделился отдельно. Но это Вахушти пишет так. Или по внука Дзурдзука, или по оголенности самой страны. Глигвская речка, истекая из межгорья Пшавского и Глигского, протекая по направлению от юга к северу, впадает в речку, а потом изливается в Баргнис-Цкали. На этой речке находится Ангусти, большое селение. Ущелье это со зданиями и селениями. Точка. Глигви граничит с востока горою Глигской, с севера горой, лежащей между Черкесией, ныне Адыгеей, и Глигвом, с юга Кавказом, лежащим между Пшавом и Глигвом, с запада горой, лежавшей между Глигвом и Дзурдзукети. Жители Ангусты похожи на черкасов. И они по вере магометане, здесь не все, но написано, магометане суннитского толка. К востоку от Глигва есть ущелье речка, которая истекает из межгорья Глигского и Панкийского, течет от юга к северу, изливается в Глигве-Скали, а потом, последнее, впадает в Барганис-Скали. И это ущелье тоже со зданиями, селениями. Ущелье это граничит с востоком с Кавказа, за которым Панкиси с севера, Черкис-Мта с запада, горою, с которой Глигвы, за которой Глигвы. Все эти ущелья описаны нами в начале описанные нами в начале составляли все это было Дзурдзукети, чтобы было понятно. Все это было Дзурдзукети. Ну, по крайней мере, здесь так. Эти ущелья весьма замкнуты, недоступны для вторжения врага по причине здешних гор, скал, теснин и рек. Они скудны лесной растительностью, малопроизводительны, бедны скотом, подобно
а в сети равным образом люди вероисповеданием, нравом, поступком, обычаями одинаковы с овцами. Язык же они имеют свой собственный. Женщины одеваются своеобразно. Смертоубийство и кровомстительство им неизвестны. Если же случается между ними убийство, то стороны мирятся через своих старейшин. Они, и мужчины, и женщины, более речистые, чем овцы. Женятся иногда на 2, на 3 женах. Женщины позволяют себе прелюбодеяние в замужестве, но до замужества никогда. Умеют возводить здания на камне и извести, и строить себе дома, башни и твердыни. Они вынуждены повиноваться своим соседям-черкасам и платить им дань, чтобы получить от них пищевые продукты, одежду и соль. Вот что пишет Вахушти Багратион. Тот самый Вахушти, которого очень сильно любят описывать снова и снова. Вот там и говорится о том, что упоминается впервые по этой тематике. По крайней мере, так пишут. Так вот. Так. Вот так пишут, по крайней мере, Вахушти Багратионы. Что же касается остальных, мне очень интересная тематика показалась, что касается вот этих всех разговоров Штендера, Паласа, Гюльдиш. Вы знаете, Ян Потоцкий, Штендер, Палас, Гюльденштейн, они все в один голос говорят, что Нохчи, что Галга, что Карабулаки, Уарстхуай, все они являются одним народом. Все. В разные периоды, разные названия, кто там больше предпочитает. Гюльденштейн больше предпочитает название кистинцами. Вот он больше на грузинский лад говорит. Палас, который в основе своей не общался с чеченцами, общался только с ингушом, хотя он указывает, что там встречался с 2 ингушами в Баксане где-то, описывает их там деятельность. Что касается там о щите и так далее и тому подобное. Ну, честно сказать, я не знаю, тот, кто берется обсуждать щиты, копья, уважаемые друзья, щиты, копья, которые очень сильно любят, которые любят очень сильно обсуждать. Фотография, на котором указано, что там Хивсур, то ли он Хивсур, то ли он кистинец, то ли он чеченец. Уважаемые друзья, кто бы это ни был, Хивсур, будь он кистинец, будь он ингуш, будь он чеченец, как бы он записан не был, по книге тех же грузинских источников, в Пшаве переселились огромное количество нахчийцев, чеченцев, кистинцев. Переселились в Хевсуретию, точно так же переселились и ингушские семьи. Об этом я зачитывал в предыдущих моих передачах, прошлую пятницу на нашем стриме. Я прошу вас, ну зачем вы только лишний раз себя только подводите от того, что чеченцы опубликовали, что, во-первых, чеченцы эти фотографии не подделывали. Записали ли это немцы, записали ли это, я не знаю, ну, кто бы это ни записал, грузины, поляки, там, исследователи. Все исследователи, еще раз я вам повторюсь, даже самые известные исследователи описывают не с лучшей стороны ни карабулаков, ни ингушей, ни чеченцев для начала. Потому что я читал и Штендера я читал, и Паласа я читал, и Яна Потоцкого я читал. Кстати, Ян Потоцкий, что касается Яна Потоцкого, я знаю, что любимая тема нашего друга, друга в кавычках, который любит обсуждать очень тему
уруса, якобы чеченца, который любил пить водку с... Подождите. Который любил пить водку с бароном или как там, и графом Яном Потоцким, тот самый урус, там же этот же Ян Потоцкий пишет, что кроме этого уруса он разговаривал еще с 2 или с 3 представителями, которые подтвердили слова этого уруса. Я не говорю, хорошо это или плохо. Я понимаю, что он в данной ситуации играет в неком не самой позитивной стороны. Там был и русский, который подтверждал это, который был как раз Яном Потоцким. И что урус там был чеченец. Был он, не был. Ян Потоцкий говорит, что эти слова подтвердились и у другого князя, который назывался Алибег, кажется, если я не ошибаюсь. Подтверждаются эти слова, все, что там рассказывал урус. То есть он поддерживает, говорит, что так и есть. Что касается, еще раз я повторюсь, и Штендер, и Гюльденштейн, и так далее, и тому подобное, все они как один говорят, что все вот эти карабулаки, ингуши, нохчи, все они являются одним народом. Без исключения. Я понимаю, что вы там начинаете там рассказывать сказки. А вот, да, и мы подходим к такому кульминационному вопросу, который любят задавать. А вот кто говорит нохчи на Кавказе, говорит, вот кроме нас, вас никто не называет нохчи. Это ложь. А вот нас якобы называют. Я клянусь вам Всевышним Аллахом, здесь есть свидетель моим словам. Мы спрашивали у лакцев, мы спрашивали, подождите минуточку, я отвечу на ваши вопросы. Мы спрашивали у лакцев, у табасаранцев, у аварцев, у кумыков, у лезгинов, не считая Грузии, с Дагестана, как они называют чеченцев. Лезгины называют нахи. Вот более старшее поколение, которое спрашивали, видео это есть, нахи называют. Чеченцев. Остальные кумыки называют мачгышлар. Андийцы и аварцы называют чеченцев не чеченцами, а буртиналами. Буртинал называют они. Если вы этого не знаете, то это ваша проблема. Дидойцы, я уверен, что называют или нахчи, или как они там называют, или буртиналами называют, надо у них спросить. До дидойцев дело не дошло. Остальные, чечан и так далее. А теперь, как они называют, мы спросили, провели оба, мы спросили, как называют ингушлар. Ни один из дагестанских народов, которых вы якобы говорили, что все называют галгаями, калканцами, ни один из этих народов не называет галгаями, кроме как одного народа. И то, которых мы спросили. Кажется, если я не ошибаюсь, это были аварцы. Остальные или ингушлар называют, или же мачгыш называют точно так же, как нас. И никакой разницы нет. Саламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракату. Хамди моги. Тамам, да, алхамдулилlah. Фадрам. Да, сумдя. Шуду сега. Ага. По аз абра. Да. Лахозис. Хорошо. Секунда, собрды. Собрды. بس هنصحى درس başla. Да, албарт безин забыл. Амин. Ацехую саваш.
Ахмад. Амад. Евлоем Ватса. Соеваться. Филиппинское сообщество Тейп Лолохой. Просто Амад Евлоем был. Кица Орлой. Все. Амад, Аминотан собор дела. Була хвачбу. Кстати, как раз таки осетины ингушей называют не галга, а махалонами. И макалдонами написано там. И это официальная версия, чтобы было понятно. Махалонами. Я не знаю, как называют кабардинцы, адыги называют. Я не знаю. Но остальные в основе своей, получается, как таковой никто не называет. Как вы говорите, все нас называют так на Кавказе, а мол, вас не называют. Не пишите оскорбления, он шмаязи. Цавиша, он шмаязи. Макароны, не макароны, мабах. От реки Мапалдон их называют Мапалонами. Амад, хахата, хуата, чола. Söz dayanır oldu. Dalbort sabol olmasını oynaq naq. Dalbort bezim sabol bol nofçi orstoy melxi dal veçi deziriş dal veni xergan boğul beni fitnat texiriş Allah veni gel ar boğul ve qama ne bort bezim bo bezirti boluş bolnaq غلغة ولا نقشة ولا ورشة ولا ملخي ولا الله وسخن ودنيا جهر دال ضيعت السخلة دال قام برت تعبوا. Но только Амад. Просто تعمد. Амад, هتجيم قلب اللون. أستخيط دوا هم قلب. ملخي قامدات ورشة قامدات. غلغة شش قامدو بوشبو نقشة شش قامدو بوشبو. ملخي قامدات ورشة قامدات. إيش تخقومخ داردوش. أحيت يعني الشهين مونخل خايم أسينس جاي خوي رابي فابي وارس خوي تام ترجم خوي أدلنا ألش مونخل در وبرت بول وقام شيء ألش إذن سوشلو عدوش توشن مالخي أدلنا قام دات وارس خوي أدلنا قام دات وخايت بامس يا أخي أدلنا قام دات ما أختي درت سالقات عن سجرجل نخبر جد قارست خيبص تسار وصلنا قام دتخو أول تشت أول تيجي سون سخان تيجي سخان سون بادي كمان بيحكم بيل حديث كده قزع Просто مش ده هانس توريا هسا أو شغله типа ингуши типа женится на материца комментарии زي وسامة ولا سوق حاجة просто حسن قدر أصحاب فتنة دي حليل دج فتنة شحمة أجمله دي ملو يا زين ملو حالا أسيت شو عوصل صبر دي الأعمى اسكيماتا أرتو أر 267 حوصل شو تعام ده ألغى شو حوصل ملو ولا شو послушайте если вы говорите про историю. Если вы историк, вы можете свои слова подтвердить, кто сказал, где сказал. Вы можете про историю поговорить, вы можете отправить запрос, зайти. Не надо никого оскорблять, не надо никого задевать. Для начала, то, что было во времена язычников, Джахиль, Хайна, Хилдал, Умшва, там очень много плохого, очень много, про всех касаемо. Садье Харду, Аусал, милла вала башун. Я один раз предупреждаю. Ян Потоцкис Элла Сунха. Но ахьязу ашхайнаха Артур. Они собахи. И как раз таки асмада и дючтей. Асит тягирен. Я сказал, вот вахушки багратионе. Хоп вахабах. Хар хабаха. Ян Потоцкий говорил об этом. Я знаю, о чем ты говоришь. То, что указал Урус, что подтверждали другие. Но Ахинцбовштега пояснять нужно, что это когда-то было в истории, что написали как-то. Не надо это к современным реалиям переносить. Потому что мы ничем не лучше становимся. Это Руслан Гуляцев. Руслан тоже там сидит. Мне скинули ссылку. Последний ссылки, что он генуация, вешен ама. Сидит человек. Бузертанов Руслана. Я из-за... Давахтаз, вообще интересно. Я сокиет Амад. Интересно, но под ними сидят такие, как ты, молодые люди, сидят собах, но Шенлах, дадок бахтер зудриш гойшун и политов, Мария ганил, медни лах боша уатрачу. А сидят аитюла.
Жена Кундухова кто была? Я могу так Кундухов Хиримовой, Хиризуд Милхила. Я кьечер зудри хайнхила судист ауалаха, цунаха питан махуле. Я же не говорю про тех, кто вышел замуж за осетин, за кабардинцев, там, за других. Почему? Потому что им ждит валаха, югат цунах как раз таки питан хульшту цунах. Хазнесан питан хульшту. А цу вахена, он яд медни, ягнери, цаягнери, иполито, хли, кьечун, хли, цумубах, гылги, калсыч, طبعا شوف يعني أبقى وصلهم حتى يك نقطة ماري مبان أثاره لا تنش حدوق تل أوروش شيش حيو هون نوخية تقدر أعمل تغنى ملخ قاس جوا حي قوم بيجر حي تبيجر لا حدا يقدر ديت يحكي تقدر يوم لا أخي تقدر أتثار مرزماتيكو واخينا كيجر حياكنا هنا هذا قاس جوا حياكنا والله بالله تالله سياكنا لا вообще Йочхена, аситя просто ас хавискушвал дерсеца, ас даёшь решен. Эк милхилла, хакарвичо, любимый паласо, гюльденштейн доцар хабовшена. Эк милхилла, душон сюда язин, долгато язина душон. Это просто-напросто соинцхангашва, эльчун баунус. Я сразу тебе говорю, никого никогда не нужно за старые грехи, тем более в истории оскорблять или тейпы, или народы, или кого-либо. Не стоит этого делать. И я это говорил, валлахи биллахи таллахи, я говорю, еще раз говорю, то, что было когда-то, где-то кто-то написал, это не факт, что это подтверждение. Почему? Потому что если этот же Ян Потоцкий написал, что там кого-то выдали замуж за калмыцкого хана, там чеченцы выдали замуж Масла Бахаса. Да? Этот же Ян Потоцкий пишет, опять же, что индуш обещал жениться на девушке, привез ее на базар Кизляр и продавал его евреям за кусок ткани. Это же пишет Ян Потоцкий. Если мы сегодня будем друг другу ковыряться, и Гунждиц, Ян Потоцкий, Штендер, Гюльденштейн. Да. Это все завоеватели Кавказа, которые были при царской армии и при царской власти. Если вы говорите, что царская власть была настолько хороша и настолько великолепна, ну давайте, ну там я шли на царская власть. Ермолови, Зудри, Гуняды, Ногчих, Лебовши, их поняли. Я между где Шворбах, Ермолов. Ермолов с Хандина дик. Хорошо, Ногчи бита, Ногчи шам цадина дал кьяли ольцун. И веш в цюнцан, жюш в ткешчу агатуэ. Амин. Амин. Мацадина, ехал гашна Мацадина цу, диктохум. Цу цанна Мацадина. Да, цадина. Да, цадина. Я хуюцов, шуром вахи, на идичу, сундербах, бига дуса. Артур, вала. والله سالع والله بيرات رجلي شدوق داخش حقو باخنا تشوا يتسبخنا تشوا ديسنا آله وكيان باتوسكي سهر باخر يخائحون يقال تسأل حطيش آله خطر دل تساعدو نو أوبريكات مديه شيكو يوتشا وإذا شو الأروقرو حق تهرمت تيجا حوصل وميات سبيز مش بلا как мы друг друга не любили, не доверяли. Там мы говорим об истории. Истории, когда мы рассказываем в основном, я сегодня вот провожу стрим, я провожу, отвечая на вопросы, которые за прошлую неделю были заданы. За эту неделю он оскорбил чеченских женщин, он оскорбил чеченских мусульман, Масла Ногчи мусульман он оскорбил там другие, и остальные тоже. Я не собираюсь по нему. تمام داس خط ايش ما يوجد بروكاتور جيهان ايش ما يوجد بوزرتانا الابديه بروكاتور مش عنزه سوزا اجموي اوزا المولد يوجد ثاني هانز بوسب دينك على خاچو هغه ساعتوا بن جماعه توب اولش بوسب ما خاش والله دوك زويتسا باتسان جوالي حتوقچا تان تا مولدوش كنت حتخريون تغير تعمل لي وجبوت حن كنتس مسنا حن سقو اش بديجو بيجي بين بات نابروت اش بريزره بيجي
Церда юча, це эшки, и что уж отдать, це зигижанда, це эшки дицу дуч. Киттери. Klassen, der ist das hier. Aber ich mit schon zu der Schwäche jetzt zusammen. Да, ich mag sagen, провокация, ich провокатор, что она, ich мой уже нахи, ожа, вообще это гендахца, яхьёлуш хан с окружение, хатцун, криво окружение, мештига, хабериш, лично, который соцлилрижи, соцмеллилж, баберг, разные типы, ну, гигенаха, яхьёлуш, сидолуш, войнах там доктезаж, любой бусуп сагбахандолуш, и в первую очередь война на баханду синож адохкудуш бу. Ну войн синож вацадок вой мокш мерж дахар валвен везиндер вой дал вой не, если вдруг я есть он обочина вой дал сирдал ди кырдац вой حقيقة وشو آخر ديز وي بوغ أنا حلقة أنا يقن درقس هنز نو جاخ خسخة خزدر цехом هذا да история. Я не назову именно это какое место. Футбол то там дохкочан там метиги там были голые бутхая хржбор нохчи я хржбор орсты дутхая хржбор мелхибор. И мы с Боргиш Савайнах было уже всего было 30. Ну, это общество, общество, а случай дохкочана, считай, там было 500-600 человек, которые, может, ты тоже слышал, HB, АУЕ, Жизварам, кричат HB. Вот. И было где-то 500, это 600 человек. У нас в войнах там было всех 25 человек. И борт халрат, борт болуш барбергижу. В войнах я начал. В войнах ваш, в войнах Бергижди, это 400 человек боялись забраться в войнах. То есть борт халаждик дети массане. Бдика маанурду, дала борт хан бойл нохши кома ала арабоятин и адланоятин. Адлана араб арби адлани даса дол дарду хуахуал сухуал гайчуар амад. حقيقة رمضاتها Да, просто что я понял, я насчет этого я высказал, но смотри, Амад, честно тебе скажу, сегодня, к сожалению, если бы мы просто бы собирались, многие считают меня ненавистником слова «война». Опять же, я хочу, чтобы у всех людей было понимание. Я не противник слова «война», это раз. Почему? Потому что в Чечне, именно в Чечне, больше всего используется слово «война». В Ингушетии, не в обиду, Амад, не столько в Ингушетии используют это слово, сколько в Чечне. У нас есть война. Используется в Ингушетии. Ты не понимаешь, о чем я говорю, ты послушай. У нас компании есть такие, у нас такси есть такие, у нас ансамбли есть такие. То есть название на войнах у нас намного больше имеется в виду, чем в Ингушетии. Использование этого слова имеется в виду как бренд. Понимаешь, о чем я говорю? Я не говорю, как слово использовано. Я не противник этого слова. Я говорю о другом. Я говорю, что слово «война» нету такой нации, я сказал. Национальности нету, как в войнах. Остальное тут использовать можно. Война, гергернах, луларнах и так далее. Есть у вас там один некий мага, что ли, или Мухаммад какой-то, который начал там вешать лапшу и говорить, что этот термин использовался там до Мальсагова и до Яковлева. Я еще раз говорю, мы можем сегодня спокойно говорить. Если у вас есть источники, допустим, масла, я могу объяснить, до Яковлева, это 1928-30 годы, была депортация мухаджиров, где написано, да, где, там не только в Турцию, на Ближний Восток, где указано депортация мухаджиров или переселение, больше всего там переселилось черкесов, потом чеченцев, потом уже идет там Дагестана немножко, и Осетии там даже есть. Там написано, вот про нас там написано, 5000 семей переселились. Из них 3500 чеченцы, нохчи,
1500 Карбулака. 1500 Карабулаки и 100 семей 100 Назранов. Да. Даже в этих документах, в которых написано, я спрашивал точно так же у этих потомков мухаджиров, которые проживают в Иордании, в Турции, в Сирии, в Ираке. Я с ними всеми делал связь, я спрашивал, было ли использовано это слово, записано в тепторах, в других местах. Ни в одном месте до 20 века это слово не используется. В научной терминологии его нет. А как слово, оно не придумано. Конечно, они стали Ахмад валах, Мухаммад валах, луларнах, гергернах, луларнах мюшбу, голга б, Москва. И луларнах мюшбу там, голгаской б, есюли б, гергернах б, и так далее. Тому. Тут ничего такого нету. Это слово используют. И когда мы это слово использовали, оно очень сильно засело в наших головах. Знаешь почему? Я могу тебе объяснить, мам. Твой дедушка, мой дедушка, наших всех предков в 1944 году всех депортировали. Всех. Во время депортации всех называли как? Когда засовывали в эти скотские вагоны для скота, для свиней, лошадей, коров. Войнах и бог, а что хайсенвойцы, что? Поэтому больше всего в все эти 13 лет этот термин использовался за нами. И многое советское, допустим, смотри, вот есть книга, она написана в советское время. Это написал еврей Аркадий Гольштейн. Он написал в Войнахе. Есть другая книга советского периода, грузинами написана, Маргашвили ее написал, советского периода. Тоже написано, советского периода, написано «Война». Но во всех книгах, есть здесь Бирже книга, есть здесь книга у меня и Гильденштейда, и остальных есть книга. Ни в одном месте не написано слово «Войнахи». Не написано. Как народ не написано. Однако записано как общее название. Чеченцы записано как общее название. Мичикизовцы написано как общее название. Общее название кистинцы, то есть назвали Инохчи Галгай. Дзурдзуками называли Инохчи Галгай, грузины, допустим. Инохчи и Галгай, я прошу не путать. Не отдельно, не вы, не мы, Бож. Хабарсович, да, дзурдзуки больше оно подходит к Нохчи, нежели чем кистинцы имеется в виду. Кистинцы тоже ближние, дальние были. Документы же есть на все это. Поэтому я не противник этого слова. И обычно этот термин используется Амад. Если мы с тобой в Москве, на севере, в Японии, это используют. Но как народ этот термин не используется. И Аллах, чтобы здесь там начали, мне говорили, писали, что как бы, чтобы люди понимали по этому вопросу, что у нас по этому вопросу нету никаких разногласий. Чтобы было... Я думаю, да. В древности, да. 2000-3000 лет назад. Допустим, не так далеко, ты прям уж далеко шел. До 17 века называли всех одинаково. До 17 века. Там уже... Как называли? Как это? Может назвать? Зулками, кистинцами называли. Это общее название. Отдельных названий не было до этого периода, чтобы ты понимал. Но это в чем позже уже назвал? Позже начали. Дзурдзуками, кистинцами называли. А позже уже начали делить. Чем дальше, Аллах. лучше. Аллах Вас называли? Нет, не называли. Галга, это ваш Муса Зурабов говорит, что Галга это название тайпа, как и Вяппи. То есть Вяппи. Транохчи тайп Вяппи Ол-О. Хотя они ваши братья, но эти ногчи Вяппи Ол. Шу Вяппи Ол. Вас называли ближними кистинцами. Вы жили ближе всего к Дарьярскому ущелью. Вас... Да, это Мачая, Дарьялское ущелье, в сторону пригородного, там, да, Грузии, да, Цигаю. Да, но это и есть Дарьярское ущелье, пригородное, Цигаю. Цигаю, вас называли, допустим, кистинцами, ближними. А наших Чанти, Терлуай, Дишни, Майстой, Нашхуай, дальше Широйский тайп наш, их называли дальними кистинцами. Но, это говорят
هم شتويتسدو حونتو nach Problemen schreeu aan. Maar dit staat zo. Что проблема? Ну, социаля. Что проблема? Если هم шредите, получится, что хатейт поширтейт. То есть Хашахари, он очень древний. Ну, сейчас я скажу пару вещей, которые получится, что, ну, социаля, Мадистан, не хочу я. Нет, любой богдол за хамон. Любой богдол за хамон тады. Дар долчих сон дикретом шаял, хаял дикретер допсус. Сокет, но это ваша история. Я влазить в вашу историю как. Нет, просто одно из. Я не жду, шехом дарис хала, аштадла. Сон дикретер дарис хаял. Ну, я тебе хочу сказать, что ну, Фяпи Шахтар, он не относился определенное время к Галай. Он относился как Цхорой отдельно, Вяпи отдельно, Джерхой отдельно. Это были отдельные. А объединяющее вас название, допустим, было ближе подходящее, было ингуши, ангуштовцы. А Галгай, как и Вяпи Шар, одно время был тейпом. По крайней мере, Муса Зурабов так говорит. Почему? Потому что на всех картах... Ну, ты же знаешь это. Ну, чуть-чуть сказал. Ну, я тебе объясняю, просто чтобы понимал ты, как народ сформировался, как, допустим, автономию вообще, как государственное устройство, вообще оно появилось только в 1860 году. До этого не было. Масла, я тебе объясню. Мялхи – это не народ. Мялхи – это большое чеченское общество, новче общество. Тирвай – это не народ. Понимаешь? Но Тирвай – это не название народа. Мялхи – это не название народа. Экки – это не название народа. Общее название Нахчиюа – а название, как говорится, тейпов, они остаются. Точно так же Фэппи, там, Галга, это были разные шахары. Потом они объединились и стали ингушами. Сейчас уже они говорят, что самоназвание всех тейпов это является Галга. Ну, это... да, ханс тхамортиги, табашнежо, мортиги, ханс фатей, контрафеппи, ханс имен фатей. Цыгаха, даже я сам удивился, ханс общий Галга жит, 250 при Кунтахаджи Индуладяхадждари. После этого, я когда там 2015-16 года с Охачан, там уже было мечеть тоже, холидаш, что дехала, это же до 300 лет назад мечеть Дорцига. Не, ты сейчас путаешь, Амр. Там просто знаешь, какая ситуация? Ну, во-первых, что касается ислама. Тут речь идет в 19 веке, повально все приняли ислам, бахцур. Почему? Потому что в 10, 13 веке, в 14, 15 веке грузинские источники говорят, фактически ингуши были или все христианами, или язычниками. То есть мусульман очень мало было в то время. Очень мало. Опять же, тут не говорится о том, что все, ну ты должен понимать, в 19 веке, в 1801 году, всего 9 тысяч человек. Всех ингушей, всех женщин, мужчин, стариков, всего 9 тысяч человек было. Понимаешь? Очень мало. Тут речь идет о том, что когда Кунтхаджи принял ислам, тут говорится, что все приняли. Масла, я тебе объясню. В горной части считается, что были в основном язычники. Вот тот же Палас, Гюльденштейн, они говорят, что были или язычниками, или христианами. А вот назрановцы, они говорят, что были все мусульманами суннитского толка исповедания. Понимаешь, о чем я говорю? Да, уже несери у Абякинчана шабеш бусул барбаца. Кети вас бошты. Идуса бошты. Да. А так, касается мечети, да, даже 1858 они назрановские восстания Эрица Хенеджа, назрановцы, которые восстали. Да. Там, короче, там история как была, насколько я это слышал, когда там мусульмане суннитского толка ингуши восстали, это восстание назрани, Несер, назранцы Метела, им должны были подкрепления прийти Орстхойцы и Нохчи. Да. И это все типа восстание. Это они призвали, там знаешь, какая тема была, Амл? Вот сейчас как раз
пока ты в эфире, я хочу, чтобы ты даже хайнбойш чергах далее. Дело в том, что сейчас некоторые начали снимать ролики, якобы имам Шамиль напал на Назрань, и 3 раза он пытался насильно заставить принять ислам, и он с 40-тысячным своей армией напал, и якобы воины отбили его для начала. Имам Шамиль никогда не нападал на ингушей. Никогда. Имаму Шамилю сказали, Назранское восстание было почему? Потому что были слухи, что всех, кто живет в Назрановской крепости, что их хотят закрепостить, хотят из них сделать православными христианами, чтобы они отказались от ислама. И те, которые отправили туда, к Орсхуай, к Амел Дадахтинца, Тхуекерстин, Элацтгашду, Годахар, Элла, имам Шамиль, Амел Дадахтинбах. И он на поддержку, не 40 тысяч, он отправил туда там, то ли 3 тысячи, то ли 2500 отправил, и они напали, ну, дальше уже, что было понятно, отбили. Они шли на поддержку своим мусульманам, на поддержку, не чтобы заставить, не чтобы что-то другое сделать. Я не знаю, почему сегодня... Это восстание подавил этот Мавлар Захири, Хададжванай Цори, Базовкин, генерал. Да, Ольгинский Амовтик передахтери, Херишт, Базовкин, Цаоркас, Халханаджва, Дагуатсус, Хери Нейцханоус. Он был генералом царского войска и был именно... Вот я не знаю, я не буду ваши эти темы, там почти что каждый второй... Не, просто, да, вейм царь просто когда этот восстание подавил, насколько я это слышал, именно из восстания, насколько я это слышал, потом це восстание, некаханыш было, Назрани, Бысаханыш было, Алвайбы им далаш. Он их тоже подавил всех именно на рейс. То, что я знаю, вот сейчас делают почему-то ролики, я не знаю, я опять же говорю. Орство я чунить, я говорю, бойся, мочь, извон, да я резал стордит. Я честно сказать, я прямо сторонник Ватса Шамиля, я его не героизирую, и все же стоит отдать должное, когда пошел на поддержку своим братьям, мусульманам, суннитам, Шамиль, это было не заставить их. И у него никогда, ну я не знаю, в Чечне было пару раз вот кровавое, допустим, Чаберлоевский тейп один, и буквально недавно мы узнали, что в Шарое он башню загнал чеченцев и сжег за то, что они якобы были против шариата и ислама, имам Шамиль сжег. Вот эти 2 случая есть, когда он конкретно хотел, вот у нас ситуация. Но в Ингушетию, чтобы Шамиль пошел насильно заставить принять ислам, нету ни одного достоверного источника, который бы подтверждал это, и никогда не было. Там попросили поддержку. То же самое, когда убили вот этого Малса Гори, который убил Саадулла Гехинский, который был, опять же, был на стороне царской России, армии царской России, он точно так же терроризировал там проживающих Уарстхуай, там проживающих, там, грубо говоря, Нохчи, Бартигаина, он их конкретно доставал, нападений, сжигал села. Он был на стороне царской России. И имам Шамиль пришел старейшина, сказал, что некий Малсик там издевается, убивает, сжигает мусульман, не дает жить. Где шейх Мансуров, имаму Шамилю, он пришел, старик, они говорят, что плачущий старик пришел, попросил о помощи. И он сказал, если среди нас мужчина, Уциг Малсик, правильно, Уциг Малсик, если среди вас мужчина, который может принести мне его голову. Вот с этого началось. И Саадулла Гехинский, который был одним из самых отважных и сильных наибов Малой Чечни, именно в той местности, Саадулла Гехинский сказал, что он принесет голову. Правда, как это получилось, он его убил, но голову не отрубил, потому что до того, как его убить, он попросил, что веща
убей меня, но голову не отрубай, дай похоронить по-человечески. Он сказал, и вместо головы он принес погоны. Но этот случай уже все описывают. Этому есть доказательства, где Шамилю он принес погоны. Шамиль сказал, что если бы мне нужны были его погоны, ты ослушался меня. Если бы мне нужны были его погоны, я бы купил бы их на базаре в Назране. Ну, вот как-то таким валяжным образом относится Исаадулла Яхинский, после чего очень был, как говорится, расстроен. Ну, там говорят, что у них произошла размолвка, и что даже после этого Исаадулла Яхинский ушел от него. Почему-то, как ни странно, очень сильно многие пытаются натравить наших братьев, часть нашего народа, натравить на Саадуллу Гихинского. Но Саадулла Гихинский, когда шел в экспедиции, даже когда он шел в экспедиции, он заранее отправлял, предупреждал, он делал все, чтобы... И нету ни одного случая, где бы Саадулла Гихинский убил хоть одного. Или Уарства, или Мелхи, или Эхты, или Тунсуа, Зунсуа. Кто бы там ни проживал, нету ни одного случая, чтобы он убил кого-то. Такого случая нет и не зафиксировано. Если бы это было бы, царские офицеры с радостью бы это записали. Этого случая не было. Где он там переходил на ту сторону, на эту сторону, якобы, что он с Мусон Кундуховым ушел. Да, он ушел. Да, он поверил. Но Саадулла Гихинский погиб. Он не вернулся назад. Он не построил двухэтажный дом. Он не получил за это генеральское звание. Он погиб. В Османской Турции, когда понял, что это обман, они пытались вернуться, и с одной стороны царская Россия, с другой стороны Отоманская Турция. Вот произошел вот этот дебош, где Саадулла Гихинский погиб. Да, поэтому нету таких случаев, чтобы прямо такой настрой. Есть такие случаи, я тебе хочу, чтобы ты понимал. Есть некоторые утверждения, которые указывают, что якобы есть... Шейх Мансур напал на уарсхоевцев, и они его побили, и он испугался. Шейх Мансур у Шурма. Кого испугался? Где испугал? Шейх Мансур делал нападение на Владикавказ. Об этом есть источники. У шейх Мансура были сторонники из тех же Уарсхой, Гунки, все были его сторонники. Он имам Кавказа, первый имам Кавказа, у Шурма. Сегодня некоторые незаконно рожденные утырки пишут, что якобы Зелимхан Карачаевский, который является, чтобы ты понимал, Зелимхан Карачаевский, который является из Тейпа Харачо, исконно Новчий Тейп, говорят, он был кабардинцем, а кабардинцы, почему они объясняют, вот он был кабардинцем, и он ушел, говорит, в Ингушетию к своим кабардинским ингушам, за что сожгли это селение. Ты придумай, вот представляешь, насколько должен быть человек умственно отсталый, чтобы такое говорить. Но если на то пошло, харачоевцы, чунгуроевцы, чермоевцы, тот же Ушурма, эльстаншоевцы, они все являются, по сути, у них общее L3 ДНК, и они один тейп фактически, как таковой, один утырк более так сугубо, тогда получается Гебертло у нас получается шейх Мансур, Гебертло у нас получается Зелимхан Харачоевский, все чермоевцы, чунгуроевцы, все, у кого L3 и Эхты вместе, получается у нас что, они все адыгейцы, что ли? Ну, видишь, они пытаются задеть, пытаются что-то сказать, и потом приходится отвечать. Дошли до того, что они начали, кого только из национальных героев новчи народа не оскорбили. Ушурму оскорбляют, да, Саадуллу оскорбляют, Гейбекова, Муслима оскорбляют, Харачевского, Зелимхана оскорбляют, Байсангура Биноевского оскорбляют. Да сколько можно? Сколько эти можно сказки слушать? Это ложь, клевета и, грубо говоря, профанация уже достала всех. Походу у него отключился. Ладно, да, и пока я говорил, кто-то один из подписчиков задонатил, я хотел сказать, кто это был. Ну я это сказал, это последний араб был.
Arbi dal sağdol buldisnek ezaşka soğdol lüteylusinde. Vay bekmeliyoruz. Vadu. Oy ama ya. Ve aleyküm selam. Эфир яш. Стрим яш. Буде? Давай. Вот. Четыре. Так, 4 человека задонатили. Аллах да садор, огромная благодарность всем, кто донатит, поддерживает наш канал. И задавайте ваши вопросы, потому что, когда я говорю, я просто многие вопросы не вижу, не отвечаю. А иначе, если вы нет, я буду просто-напросто зачитывать вам формат вопросов. Христианский диалект тоже, но у вас больше похож. Так, короче, своя тема. Диалекты пошли, говоры пошли. И да, люди, конечно же, спрашивают у меня, а кто вот это, ты знаешь, что это Башлан? Китаец ищдук мичербюла. Шей алсам зудрибалу, шдук бюлок. Китайцы никого не слушают, работают днем и ночью. Вот и нормально все у них. Картинка галиаллаба. Картинка галиалла, это надо как-то вот так повернуть. У меня картина ровно висит. Это. Да нет, у меня картинка все ровно. Давайте задавайте вопросы. Ва алейкум ассалам. Я ради исключения оставил Ахмада, потому что я в эфир не принимаю людей, если не видно лица. Башлам, в Чечне есть что-то от викингов, что-то связывающее с историей. Есть мифы и сказки. Чеченцы и ингуши один народ. Да, были когда-то одним народом. Меня плохо видно, плохо слышно или как? Можете мне сказать? Слышно, видно хорошо? Показывает нехорошо. Странно. Сейчас я пересяду. А сейчас лучше видно? Я не знаю. Выровнялось? Плохо видно. Я вас у меня вроде Дорогие друзья, не забудьте ставить лайки и подписаться на канал, кто еще не подписался. Баркал, всем спасибо.
Так, сейчас лучше? Так. Ну, отключились, подключились. Я вроде бы то, что вы еще прислали, донат закинул, чтобы трафик был чуть больше, чем возможно. Не знаю, как показывает. Ва алейкум салам. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху. Так вот. Продолжим. Что у нас на ютубе? Вопросы, задавайте по теме вопросы, если у вас что-то нету. Я по тематике буду. Да, и Гюльденштейн, и Штендер, и Палас, и Ян Потоцкий, все остальные, они говорили, что все эти три народа или общества являются с одним корнем, что являлся единым одним народом. Но там говорилось не о Карабулах в основном, там говорилось там чеченцы, ингуши и там карабулаки или бацбийцы тоже самое. Вот. Кто был народом первым на Кавказе, был вопрос. Ответ на вопрос, кто был первым на Кавказе, сказать невозможно. Можно сказать, какие народы являются автохтонными. Что касается вопроса по Блюменбаху и его документам. Я ознакомился с этим документом, я отправил Ибрагиму, чтобы он посмотрел, кто-нибудь, если знает латинский язык, чтобы перевел. Но, к сожалению, или к радости, в работах Блюменбаха, немецкого антрополога, он указывает, что первыми и красивыми, и светлыми народом на Кавказе являются грузины. Вот так написано. Нравится нам, не нравится, но вот. И задонатил кто-то. Луиза задонатила, наша сестра Луиза. Аллах дал саадуэл. Будиснек эзашка соудолил. И первая сестра сегодня задонатила. То есть среди девушек первая. Еще 4 парня задонатили. Огромная благодарность всем, кто поддерживает наш канал. Благодаря вашему каналу мы живем и существуем. Огромное спасибо, Башлам. Ты эфир Русика видел, где он про архивные фотки чеченцев показывает. Чеченца на коне с оружием. Он говорит, что ошибочно. Да, мне прислали это видео, но это еще ничего. Да, кстати, я хочу, чтобы все сейчас услышали. Нас сейчас не так много. Жаль, что было 35 до того, как я вышел и перезалил. Но сейчас чуть-чуть меньше. Ну, не чуть-чуть, а в половину почему-то исчезли. Ну да ладно. Так вот, я хочу сообщить, что это, надеюсь, Красный Горшок как раз это услышит. Хочу сообщить великолепную новость. Исследователь, историк, великолепный генерал стратегического назначения, профессор всех наук, лингвистики, географии, философии и истории Руслан Бузуртанов признал, что Эндари это было чеченское селение. Так что кумыкам и всем сюлей прошу не обижаться и признать сей факт, зафиксировать в истории. Бузуртанов признал, что селение Эндари это чеченское село. Эндари, которые все кумыки и дагестанцы говорили, что это исконно дагестанское село. Руслан Бузуртанов подтвердил, что это село является чеченским. И чеченцы должны благодарить Ермолова за то, что он убрал работорговлю на территории Чечни. Если кто не знает, обязательно поблагодарите Ермолова за то, что Русик так хочет. Мы должны благодарить Ермолова за то, что он построил самые большие мечети в Чечне и убрал работорговлю, а точнее с чеченского селения Эндари, базар, где продавали рабов. Детей, вот детей продавали, женщин продавали. Вот Ермолову за это должны неблагодарные, нехорошие чеченцы сказать огромное спасибо. Обязательно все в своих молитвах и дуа скажите спасибо Ермолову. Ведь Руслан советует вам, неблагодарный чеченский народ, они вот это проклятое, вот как это... Проклятые вот эти чеченцы, которые в своем селе Эндари продавали рабов, убрал Ермолов. За это даже нужно благодарить Ермолову.
Так что благодарите все, делайте дуа за Ермолова, за Русика, который передал это, и всем Сюли, и Кумыкам, и Красному Горшку, Эндари, исконно чеченское селение, которое сегодня находится на территории Дагестана. Вы тоже должны благодарить, делать дуа за Ермолова, за то, что он убрал базар, где продавались рабы. Всем на заметку, срочно зафиксируйте этот исторический момент. Пускай там потомки Далгата и всех остальных трехкратные там историки в 4-м поколении знают это. Чеченское село Эндари, за то, что там базар убрали, надо вот благодарным быть Ермолову. Вот такие у нас есть любители Ермолова и до сих пор живые. Так что, если что, ваша благодарность необходима. Итак, вопрос. Чечен-предатор пишет. Башлам, один Нохчу мне говорил, что история чеченцев хранится в закрытых архивах Вавилона. Это чушь собачья. Никаких закрытых башнях Вавилона, никакой истории чеченцев нету. И Ермолов, да будь он проклят до 10-го колена. Да, да. Так, дальше. Малхей. Брат, освободитель мою. Дал Эндали, дал Латану, Озану, могилу Ермолова. Больше не кричи, Башлам, как Русик. Так, Башлам прямо как в броневике Ленина. Аж юг и Ершед Яхар Асан Башлам. Может, Русик потомок тех, кого чеченцы продали. Так, дальше. Вопросы. Так, и мы продолжаем эфир. Задавайте вопросы, если у вас есть вопросы, а то я сейчас буду зачитывать историческую, кто такой Ермолов. Это такой один нехороший персонаж из истории. Так, это я зачитал. И я хотел бы немножко затронуть вопрос Чармо пишет. Ассалам алейкум, Башлам. А почему Ермолов не запретил работорговлю в России, прежде чем... Это не важно, Чармо. Зачем ты задаешь нехорошие вопросы? Вот зачем ты это делаешь? Нехороший ты человек. Редиска ты. Нельзя такие вопросы задавать. Важно, что мы должны благодарить Ермолова за то, что он убрал в Чечне вот эту работорговлю. И построил самые большие мечети в Чечне. Ибрагим Сулейманов. Башлам, у тебя была информация про царинскую находку. Очень интересно. Про царинскую находку информация у меня была. Да. Но, как говорится, опять же, это нас немножко не касается. Есть там странные несостыковки. Я видел вот эти новости археологов, экспертов, которые там принимают. Очень странные заявления. Они говорят, что там определенное количество найдено ДНК вот, по скелетам и так далее и тому подобное. И они говорят, что они не с одним из соседних народов и также с местными не совпадают. Я не могу этого понять, кто был там захоронен. Если ни с одними соседями у них не совпадает ДНК, или что там у них не совпадает, и с местным населением не совпадает, кто там похоронен? Вот это вопрос. Я, честно сказать, не знаю. Много вопросов. Он снял его с должности. Он был отсюда отправлен Куда же он был отправлен? Обратно он был отозван, если я не ошибаюсь. Ермолов был отозван. Он здесь не был до конца. Ну, там были дополнительные там информации. Так вот, я хотел бы немножко зачитать интересной информации. Вот когда ты начинаешь лазить там, где паласы, не паласы дают информацию, я хочу, чтобы сейчас акинцы, луам-акинцы, особенно ауховские акинцы, которые говорят, что они не являются, ассаламу алейкум, Башлам,
до пандемии еще говорили про перепись чеченского населения. Его провели? Да, провели. Перепись населения не Чечни провели, а всей России провели. Сейчас я немножко, подождите, по очереди, если я не отвечу. Особенно ауховские акинцы, которые говорят, что они отдельный народ и так далее и тому подобное. Тем нарнийцам, которые указывали, что якобы Аккой или Акки, Акисы, Акоки якобы являются не ногчи. Так вот, примечание горных акинцев, здесь пишут, и Русланбек задонатил, Русланбек, Аллах да оставил. Огромная благодарность всем, кто поддерживает наш канал и донатит, не забывает о нас. Благодаря вам мы существуем. Так вот, горных акинцев типом Акки, это вот Палас, вот у них я прочитал. Не стоит путать с более известными равнинными акинцами этнографической группы. Иногда их считают одним из тухумов тейповых союзов чеченского народа, проживающих в исторической области Аух на западе Дагестана, центром в городе Хасавюрт. Хотя и те, и другие имеют общее происхождение, то есть Лам-Акке и Ауховские Акке. Дальше исторической области Лам-Акка, Горная Акка, Чечня на границе с Ингушей. А теперь само информация, которая зафиксирована. Самая ранняя устная версия происхождения акинцев Ахкалам проводится известной работой Башира Далгата, но то, что говорились, первобытная религия чеченцев, первобытная религия чеченцев, не акинцев, не ингушей, а чеченцев, и там говорится об ламах. Там, в стороне Башлама, рассказывают старики ногчи чеченцы, есть горы, из которых выходит река Асса, Мартанга, Фартанга, Гиха. Это горы Аккелам там живут, или, по крайней мере, жили при наших предках Ламкерст, горные христиане. Ну, мы знаем, что, да, имеется в виду на границе с Грузией, там не только они были. Это наша колыбель. Чеченцы говорят, ногчи говорят. Это наша колыбель, как и других чеченских родов. Наша колыбель чеченских родов. То, что Акки не отдельно и вообще идут не самостоятельно, а вместе, как и Акки, Мелхи, Тируай, Чаченты и так далее. Это наша колыбель, как и других чеченских родов. Сменилось 14 поколений с тех пор, как наша часть Лам-Керст вышли из своего гнезда по причине малоземелья и потянулись на восход солнца. Роды Нахчи, чеченцев, ели тогда, харамно имеется в виду, были, то есть, христианами. Судя по преданию, чеченцы в горах были христианами лет 400 или 500 тому назад. Но это пишут немцы, им простительно, да? Назад. Очевидно, они остались ими и долгое время по выселению из гор дальше, предгорье Ичкерии, далее на плоскость, пока стали забывать перенесенную ими из гор веру и учение. Эту публикацию сделали еще в 1870 году в газете «Терская ведомости». Это те же самые. Так. Вот, что касается очень интересной легенды, которую приписывают, я не знаю почему, к сожалению, я слышал вот этот текст про про мой тейп, но я, опять же, нету никакого подтверждения, кроме легенд, мифов и рассказов. Вот. Ну вот видите, здесь тоже утверждают, якобы акинцы утверждают, что лет 400 или более тому назад со стороны галгаевских обществ пришли вооруженные люди, европейцы, Перинг, и поселились близ Галанчожского озера, на горе. Вот этот миф есть. На горе лежат, что вот здесь единственно написано галгаевских, со стороны галгаевских, то есть со стороны запада пришли, они говорят. Галанчожского озера, на горе, лежащейся на южном берегу его. Они построили церковь.
обнесли ее каменной оградой с четырьмя воротами. Для Тушин с одной стороны, галгаевцев с другой стороны и местных племен. Каждые ворота обращены были к горам, занятыми упомянутыми племенами. Постройка церкви сопровождалась большими затруднениями и препятствиями со стороны горцев, в то время еще язычников. Но несмотря на то, церковь была воздвигнута. И тогда прибавляют предания из Чечни, Грузии, Галгаи, окрестностях обществ стали стекаться люди и молиться церкви Богу христиан. И каждый народ входил отдельно в ворота, для него в ограде сделаны. Несколько лет продолжался этот порядок вещей, и европейцы находили самых миролюбивых и дружеских отношениях с туземцами. Но потом, мало-помалу, они стали теснить этих последних, отнимать у них женщин, имущество, и все фамилии, и вся фамилии горские, даже и те, которые между собой враждовали, заключали союз, восстали на пришельцев. После кратковременной, но упорной кровопролитной войны европейцы были побеждены и удалились опять той же дорогой через Галгайские горы. Акинцы, терлоевцы до сих пор, это 1868 году, еще показывают то место, где был у них с этими чужеземцами последний кровавый бой, после которого они вынуждены были отступить. Итак, исходя из информации рассказчиков, хронологические рамки исторических событий по преданию об акинцах колебаются от 860 до 400 или 500 лет тому назад. То есть 10 век, 13 век. Так, вероятно, был передан забвению или неизвестный изначально смысл знаменитых чеченских каменных крестов, в которых пытались узнать от местных жителей еще археологическая экспедиция Ф.М. Миллера, то есть те кресты каменные, которые были на территории у нас. Харузин, описывая эту необыкновенную экспедицию и встречи с местными жителями в очерке по горам Северного Кавказа, сообщает следующее. Кроме развалин церквей и часовен христианских, они считают священными места еще те, где некогда по преданию стояли кресты, которым в стародавнее время ходили молиться. И теперь мимо многих подобных мест, хотя от этих крестов не сохранилось и следа, местные жители ходят с суеверным страхом, набожно снимают шапки и кланяются. Это написал Харузин. Вот такие вот предания, которые были. Что тут еще дальше? Я еще... Возможно, греках. Но здесь говорится о европейцах. Возможно, что... Возможно, что это были... здесь Перлингш Оцаров. Вот Таханс Ханарни Цаник Амел Халирса Ша подданный империи Вацбош Дуньштуш Урба. Дальше. Ладно. Перепись населения провели. Достоверность, недостоверность мы не можем гарантировать. В Чеченской Республике 1 миллион 570 тысяч, кажется, где-то так. Это все, кто прибыли, убыли здесь, в Чеченской Республике. Дальше. Там есть некоторые данные, которые некоторым не понравятся, которые хотели приписать огромное количество, до 100 тысяч, 100 тысяч или 200 тысяч хотели приписать. Но это не мое дело, я за них не переживаю. Вопросы? И тишина. Когда я веду дискуссию с кем-нибудь или дебаты, вы начинаете спрашивать, писать, а вот сейчас все просто-напросто притихли. Что, в чем вопрос? Где мои ютубовские братья? Задавайте вопросы. И моим подписчикам из ютуба не забывайте заходить в ютуб на наш канал через VPN. Я очень вас прошу. Ламкест это тоже неправильно. Туда пробрались крестоносцы, пока большая часть были
мамлюкском халифате, потом их прогнали по возвращении. Ну, я не стану говорить так. Почему? Потому что в любом случае Ламкерст, смотрите, тут речь не идет о Ламкерст, не идет обо всем. Во-первых, здесь говорится, что они все чеченцы. Это раз. Во-вторых, что касается Ламкерст, там, которые в горной части на границе с Грузией были все общества, в основном проникло христианство. Но это было недолго, и их уничтожили. Как и каменные кресты и все остальное. Вот под Тхабаирды, который остался вот этот профессор грузинский, который говорит, они говорят, даже их построили грузинские священники. То есть камни даже, говорит, они приносили с Грузии, чтобы его построить. Я это видео загружал. Такие же построения сохранилось, кажется, в горном Дагестане. И вот об этом же говорится, что вот такая же место, христианское место было и в Чечне, области Нахчита, то есть Зурдзукети, которое тоже уничтожено. Ну, у нас в основном все они уничтожены, конечно же, без исключения. В принципе, Тхабаирда тоже наполовину полностью была уничтожена. И ее начали восстанавливать 70-е годы, кажется, 60-е, 70-е годы. Там ровно половина этого здания не было. Его последнее восстановили грузины. Башлам, я, кстати, общался с дегорцами про горных акинцев. Один сказал, что слышал, что дегорцы от чеченцев. Кстати, дегорцы, многие осетины себя не считают, говорят, они отдельный народ. Ну, не знаю. Ну, про дегорцев я написал, вы видели. Там некоторые, конечно, из моих подписчиков с Осетии были недовольны, там начали говорить, пускай Дударовы сами скажут, там дегорцы сами скажут. И Дударовы, и дегорцы, все, в принципе, я не утверждаю, я вам предложил несколько версий. Во-первых, одна из версий, что они ушли, и они как раз-таки были из нашего тайпа чеченского, Нохчи тайпа Лам-Акинцев, и что от них они образовались. Но сказать однозначно я не могу. Башлам, в Хасавюрте около 300 тысяч ахи. Мы все Нохчи, иншаллах, кто бы какие сказки не рассказывал, говорит брат. Иншаллах, ауховские Нохчи, да, сейдуашу, сумхашу, Нохчи, дочь, самогатаешь, и мы об этом говорим. Зачем через VPN? Когда вы заходите через VPN, происходит монетизация, происходит поддержка нашему каналу. То есть YouTube делает хорошие накрутки и показывает, что заходили через европейские страны. И это очень благоприятно и сказывается на наш канал. Не забывайте приводить все больше и больше новых подписчиков. Подписывайтесь на Instagram канал, на YouTube канал. Зовите к нам гостей, для дискуссии. Башлам, камни Тхабаирды из Армении. Я ссылку скину. Я не могу сказать, что они из Армении. Грузинский профессор говорит, что они из Грузии. Я не знаю. Может быть, из Армении. Я не могу сказать. Башлам, ассаламу алейкум. Бузуртанов говорит, что в Дербенте построил мечеть Ермолов. Ну, уже до Дербента добрался. Главное, чтобы он не сказал, что 40 асхабов, которые там похоронены, это сторонники Ермолова. Он и такое может сказать. Нет, Руслан, про Тхабаирды последняя реставрация, большая реставрация, не то, что ты говоришь, делали не кинхийцы, а делали грузины. И у меня есть доказательства, фотографии, видео, так что с этим проблем нету. Это вопрос Башламу. Ты видел видео, азербайджанский блогер про найденные древние камни, он говорил, надписи можно читать только на чеченском, что чеченцы предки Урат, а армяне там пришли. Нохчу 9095. Ты, наверное, не подписан на наш инстаграм-канал bashlam.39, где сейчас я веду эфир параллельно с ютубом. Инстаграм bashlam.39. Подписывайтесь. Я опубликовал эту новость. Это не новость, в принципе. Мы это все знаем. Это все знают, и все... Ничего нового нету в этом. Абсолютно правильно, огромная благодарность. Я и написал статью нашим азербайджанским братьям с Республики Азербайджан за то, что поддерживают. Я многие делал посты про селение Нахи, Нохи, которое является, там, считается, что селение
местность которого появился вообще пророк Ной, алейхиссалам. Ну, вообще, как версия и про мечеть, которая там есть. Там очень много чего. Как раз таки при изучении древней истории нашего народа, которой занимается и Хасан Бакаев, и, не знаю, сейчас Ильяс Сигаури, наш Мелхистинский волк, тоже занимался этим. Они доказывали, мы знаем, что Урарто-Хуритское государство, Хурита-Урарское государство, оно самое близкое к Нохчи народу. И тут никаких сомнений нету. Я имею в виду небольшие работы, там за последние 100 лет Хабаерды реставрировали 7-8 раз. Это я не знаю. Я говорю, когда он был разрушен, очень страшно. Я могу вам показать фотографии, если вы желаете, конечно. Мне не проблема показать вам их, какой он был и каким он стал. Фотографии я... Сейчас, подождите. Отправлю. Так, ассаламу алейкум, Башлам, что ты думаешь насчет теории о том, что этимология Дарьяльского ущелья восходит к Дари шелк налог? Отводи, ребят. Честно сказать, я по этой тематике я не могу сказать однозначно. Очень много версий. Дарий, шелк, налог, что именно очень подходит, конечно, но доказать нужно не просто на словах. Ну, у нас очень много слов, которые, к сожалению, мы только на словах можем. У нас все устно. Это нужно доказывать и записывать, письменно переводить. У нас этого очень сильно не любят. Но фиксировать нужно и показывать это все нужно, если только так мы сможем все подвести. Сказать однозначно я не могу. Но как гипотеза, в принципе, очень сильно подходит. Очень сильно подходит. Но опять же, это вот теория, гипотеза, не более. Так, и я вам хотел показать, да, сейчас я постараюсь. Бузуртанов больной человек, а вы тут его раскручиваете, тем поднимаете его рейтинг, что он добивается этого. Уарсфоха, во-первых, я не поднимаю, я фамилию его даже не назвал, я сказал Русик. Во-вторых, он-то может и больной. Может быть, у него шизофрения. Да, Маршал Дуэльцун. Может быть, там все остальное. Но люди, которые тысячами сидят, грубо говоря, там, ну, десятки, которые сидят под его аккаунтом, пишут, берут вот эту всю чушь, благодарят его, платят ему. Они-то не являются такими же. Мне незачем его пиарить. Но оскорбление национальных героев, оскорбление представителей прекрасной половины нашего народа, то есть наших сестер, каким образом нужно отвечать этим людям? Они же потом ходят и везде рассказывают вот эти сказки и небылицы. Благо такие ребята, как Амад, который зашел в Эппи, который зашел и говорит, что мы вообще их маразм не слушаем. Но не все же такие. Там есть и соседи, и другие, которые сидят, реально обсуждают. А оскорбление, опять же, слова словами, а это идет потом в какие-то научные доклады, потом идет это в монографии, в какие-то книги. После того, как он напишет это, опубликует это, тогда уже будет поздно. Вы начинаете говорить там, допустим, ну кто читает эту книгу Абадиева, кто там, почему вы не отреагировали, чеченцы, на книгу Абадиева, когда он ее написал в 2001, 2002, 2003 году, или 2004, или переиздал в 2009 году. Как вы себе это представляете? Нохчи, которые шла война, умирали, я не знаю, выживали, 1, 2, 3, даже в 2009 году.
каким образом чеченцам было дело до книг или до чего-либо. Мы выживали, это совсем другая реальность была. А потом люди проснулись. Всегда говорили, братья, братья, братья. Вот видите, несмотря на это, сегодня оставим этого Русика. Есть люди, которые на серьезном уровне сегодня говорят, там, допустим, я не знаю, сидят в эфирах, стримах и говорят, Евкуров, в принципе, был хороший президент, если бы он не отдал Кадырову земли ингушские. Евкуров никому ничего не отдавал. Евкуров украденное вернул обратно. И все. А отдал как раз таки Кадыров Рамзан, глава Чеченской Республики, для сохранения братских отношений, спорные территории оставил. 8 или 7 селений. Все. Вы-то уже до середины Горогорска уже дошли. Наша уж. От Горогорска когда-то на расстоянии там 15, 16 или 20 километров вы должны были стоять. А сегодня Малгобекский ваш, Карабулак ваше и все остальное ваше. 2 селения остались. Из 9 сел остались 2 селения в Чечне. Асиновская и Серновская по спорным территориям. 8 отдали вам. И несмотря на это, вы говорите, это несправедливо. Вот нам Наурский Шилковской дали. Вот вы, их надо поделить. Это, кто это говорит? Это Русик говорит? Нет. А с чего вдруг давать вам что-либо? Вам говорили, поселитесь, вы не поселились. Кто запрещает? Когда запрещали вообще селиться братьям ингушам на территории Чечни? Да никогда. Однако вы, писульки, пишете, сегодня мне прислали скрин полчаса тому назад, в эфире там у Артема или у кого-то там сидели, пишут, чеченцы покупают в Ингушетии дома и участки, потом скажут, что их это земля. Зачем? В Чечне земли достаточно, в принципе. Больше чем. Больше чем достаточно. Ну а что? Послушай, ты пишешь, башлам лам эхка не были лам кест. Ты мне пишешь это. Не зли нас по-хорошему. Во-первых, хорошему, плохому иштқамял сюгмади, это раз. Во-вторых, я тебе зачитал, что я же сказал, это написали немцы, французы, пришлые, Далгат, не Далгат, они написали, не я написал. Они так говорили. Там фишка не в том, что ты говоришь, что там были когда-то христианами или не были христианами. Христианами были многие. Имеется в виду, кто жил по границе. До появления ислама. Ну, почему вы не понимаете? Не надо это рассматривать с точки зрения религии. С точки зрения истории рассматривайте это. Это не я сказал. Это так писали ученые того периода. Важно то, что они говорят, что они все нохчи. И что это наша прародина, Эхка. Что Цигар, Ломар, Хадул, вот это там самое важное. А ты вот из всего, что услышал, это вот не зли нас и так далее, и тому подобное. Тогда ты должен быть злой на, я не знаю, всю грузинскую историю, частично дагестанскую историю. Ты вообще, наверное, обидишься тогда, если узнаешь, что до христианства мы были и язычниками, потом христианами, потом мусульманами. Это естественный процесс, если у тебя очень древний народ. По-другому быть не может. Почему, я тебе поясню. Потому что
Ислам самая молодая религия. И она пришла позже всех. А народ существовал до религии. Кому они в то время поклонялись? Ну почему вы не понимаете элементарно простых вещей, я не знаю. По-хорошему не зли, по-плохому не зли. Что за разговор? Когда я оскорблял или обижал свой собственный народ. В подарок Чечне нам за это построили полигон для мусора прямо на границе. Это полигон, куда ходят отправить все отходы. Единственная правдивая передача Русика была, когда он рассказал о своих похождениях, если таки Кисловодский, говорит Юсуп. Если его построят, он будет травить жителей Серноводска, Ачха-Мартановского района. Да я сейчас думаю, уже навряд ли Юсуп что-либо, Руслан что-либо там построит. Маловероятно, очень маловероятно. С этой ситуацией, по крайней мере, я сомневаюсь. Но самое интересное, что такой же полигон хотели построить в свое время, еще в 6-7 году, хотели построить на озере Казиной Ам. Они хотели сделать, там танковый полигон хотели сделать. Мы, общественная организация, подняли панику, ездили туда, еще шли боевые действия. Мало кто боялся, причем мы поехали туда зимой. Это 6-й или 7-й год было. Направили запрос, выделили для этого. В то время там никого не было, ни одного домика, ничего не было вообще. Отправили запрос в Веденский район, взяли там трактор. Попросили трактор, там где-то 2 метра снег был. Трактором расчистили эту дорогу. На 2 или 3 таблетках мы, старейшее население Хуай, там один был дом, Макажоя, один дом был там. И то они приезжали туда летом, если я не ошибаюсь. Больше домов вообще не было там. Мы поехали туда, в селение Хуай, кажется, мы поехали. Да, мы поехали в селение Хуай, засняли все на видео, сфотографировали, показывали вот эти арочные дома, что это наследие ЮНЕСКО и так далее. Подготовили ряд документов. С нами был там один представитель, то ли архивное управление, то ли как-то он назывался, земельное. Ему сказали, чтобы он подготовил документы, отправили эти документы, рассказали все. В то время он был председателем правительства. Нет, он уже был, да, он был уже главе показали, рассказали главе Кадырову Рамзану, что вот так-то, так-то это наше наследие, что там хотят сделать полигон. Было дано указание Одессу Байсултанову, если я не ошибаюсь. Да, Одессу Байсултанову. Там подготовили уже юристы из администрации президента, подготовили документы, отправили эти документы в суд, где судились. После запретили строить в окрестностях какой-либо полигон, мусороперерабатывающий, вообще все было запрещено. После этого там сделали курорт, начали восстанавливать села, сейчас уже там и люди живут, и все остальное. Начало было так. Сейчас я не знаю уже, там кто как что рассказывает, это надо использовать при возвращении Сунжинского работы. До сих пор все, что они делали, это называть чеченцев злом, заканчивается для них. Башлам, можешь сказать, самое старое село в Чечне. Очень интересно стало найти, какие села старые, какие новые. Очень старое село, самое старое, это Нашах. Самое старое село в Нашхе. Нашаху одно из самых старых сел. Потом старые села в Шаройском районе, в Итум-Калинском районе. Хуланда, Шикара. Это он сказал, в Галанчоже старое селение. Именно какие селения, именно сказать не могу, в этой
Лиа, вы потомки Ноха. Да, мы потомки Ноха. Абсолютно верно. Мы себя называем, мы и есть потомки Ноха, алейхиссалам. Хиндуай, Химуай, Хуландуай, Шикарвай. Вот эти селения тоже одни из старых. Ну, там идет Шаройский и Тумкалинский, Галанчурский район. Вот селения здесь одними из самых старых является. Что касается плоскостных территорий, они многие сожжены. Старые селения, такие как Майртуб, Атаги, Герменчук, Шали. Ну, намного старше есть. Допустим, селение Агишты старше, чем селение Шали, допустим. Вот так вот. Серженюс. Серженюс тоже, ну, не настолько как бы древний, но тоже старое село. Сержен Ойл, там культурный слой 5000-летняя древность. Есть и другие села примерно с такими возрастами. Сам Сержен Ойл не такого возраста, ты, Руслан. А вот то, что было ранее там, вот оно, конечно, намного древнее. Очень старые села в старой Аке. То есть Зингалы, вот, и остальные, которые были там. Зандак старое село? Нет, не старое село. Зандхой. Ну, все селения, которые в Нохчмохке, они не старые. Башлам селение Юрт-Аух, говорят, 600 лет. Я не могу подтвердить, но думаю, что даже больше. Думаю, что даже больше. Говорить однозначно не могу, потому что, когда я был на Ауховском собрании, имеется в виду, когда ко дню депортации мы собрались там, мне показали некоторые исторические артефакты селения Юрта Ауха. Они были приблизительно, вот по тому, что мне показали, вот лет 600-700 им как минимум было. Ну, вообще, я думаю, что Аух, Акоки, вообще ауховцы, Аухай на этой территории как минимум с 1 века. Есть тому, как говорится, доказательства. Селение на равнине не старое. Я же и говорю, какой шабаш. Я сказал, что это не старое. Ну, допустим, Агишты, допустим, вот, селение Агишты, основано еще во времена Тамерлана. В 15 веке считается, что... Но само селение Агишты, которое новое стоит на этом месте, является ли таким старым? Нет, конечно же, не является. Ни Герменчук, ни Шали. Что касается Чечен-Аул, что одно из самых древних селений, есть очень большое сомнение по этому поводу. Оно считается, что Чечен-Аул был не на этом месте. Нужно доказать, пока, по крайней мере, археологических каких-то находок того периода не было сделано в этой области. Вот так вот. Да, Ашхарар был, Узан, Хуай, Хабеша, но, видишь ли, опять же, они не такие. И то, Зандак, не забывай, это не равнина, это горы. Алды древние, ну, опять же, Алдай, Чечни, они сейчас не на тех же местах были, которые были раньше, по крайней мере, многие. Одним из старых селений является Старая Сунжа. Свяльджи-Юртюи, оно является старым очень селом. Чуртохой чуть помоложе, Петропавловка. Вот, где Нохча-Алган-Юрт, тоже старое селение было там. Там был город, считается, столица Аланского царства. Магас, иначе называют.
Вот. Урус Мартан, они не стоят. Ну, Очхой Мартан, Даут Мартаном он назывался. Даут Мартан, по данным, которые у нас было, считается где-то приблизительно ближе к 15-16 веку. Где-то так. Вот равномерно, как спустились в восточную часть Ичкерии, так и спустились в западную часть. Даут Марты, по Марте, по Гихты, Марты, Эцуабехкин, Валари, Эцуабехкин. Все, что дальше, вот за Сунжей, которая имеется в виду уже по правую, по левую сторону Сунжа, они больше Башлам, Жуапло, Сахатан, Идея Мухетхун. Я не понял, что за идея. Что за вопрос ты задал, я не видел. Да, абсолютно верно. Было бы хорошо поставить памятники в все селах, кто основал эти села, как США. Там очень любят ставить памятники, кто основал города, надеюсь. Как идея хорошая, но это все должно быть... Для начала нам нужно восстановить их историческое название. Убрать все тюркское, убрать все Ласки, Мюжги, Жюкты, Сюли, название. Шайш, Хейца, Хейцин. Так уже дальше надо работать. Чечен Фри. Башлам. На территории современного Грозного было 10-15 сел. Неправда, не 10-15, а 26. Если новая инфа по ним. Там от 26 до 40 считается сел было. Новые, какое новое может быть? Они перечисляются. Тига, Ахкаюртхала, там и многих типов там селений, хутора были. Их убрали и сделали современные. Современные не скажу, крепость Грозная. Урус Мартане в 1859 году жило около 8 тысяч человек. Это больше, чем Владикавказ и в Грозном в те времена. Но Грозно в те времена столько и быть не могло, потому что с учетом того, что крепость Грозная, как ты знаешь, по себе так много не входила. Вот. Тут и не обсуждается это. Вот считается, когда селение вот, уничтожено было с хутора, где находится ныне город Грозный, те тайпы, которые ушли вверх по речке, создали сегодняшнее селение Гойты и некоторые другие селения, которые мы сегодня знаем. Там и некоторые селения. А примыкающим к городу и селения, которые остались с тех пор, это Алды, это Старая Сунжа, вот, рядом, которые в Грозном остались. Это, то или иное, это Чуртохи, Петропавловка, вот они остались. Крепости на нашей территории, это очень сложно. Грозная, Петропавловка, Брагуны, Илиновка, Внезапная. Вот они были на нашей территории. На нашей границе это Владикавказ, это Назрань, это Моздок, это Кизляр, Тарки, Эндари, Тарки. Вот они недалеко от нашей границы были когда-то. Вот так.
Примыкание. Адак, Кубашлам, очень древний. Адак. Дальше. Галя, Войта и Эшпатвой слились во время Кавказской войны. Да. Баркаласа Шмаса. Бярткил старый. Но то, что я нашел, 1811 год. Вот первое, что я нашел, упоминание. Начало 19 века. Башла, можешь рассказать, какие государства были у Нохчи, типа в 1100 году? Ну, государство я не могу сказать. Государство Симсим или Симсир было. Ну, Дзерзикетия, Кистетия называют его государственным устройством. Были ли они, я сказать не могу. Нахчиматьяне, под каким государственным строем, как он назывался, сказать не могу однозначно. Потому что было ли государственное строй. Кроме Симсира не могу ничего назвать. Башлам, относительно Чечена ты придерживаешься клише некоторых утверждений поверхностных историков. Я это утверждаю без предвзятости. Башлам, относительно Чечена ты придерживаешься клише некоторых утверждений поверхностных. Нет, я не придерживаюсь клише или предвзятого отношения к Чечену у меня нету. Я знаю, что я сам нашел на картах 4 Чечен-аула. Но какой из них Чечен-аул? Если мы знаем, что один из Чечен-аулов был на границе с кабардинцами. Если верить этому, то Чечен это не внутренний Чечен, который... Другие говорят, что он был в Ханкарском ущелье. Ханкарское ущелье это Сюилькуарт и пригородный. Между ними был. То есть получается, сейчас он не между ними, он за ними получается. Хотя в принципе, перенесен ли он туда, почему-то он сзади оказался на Аргуне, он сейчас находится на Аргуне. У меня нету предвзятого отношения. Государство Симсир. Считается, что государство Симсир вообще было нынешнее Майртуб, Курчалойский, Гудермесский район в этой области считается, что было. Симсир. Гудермес, Курчалой, вот этой области. Приблизительно. Курчалойский район. Майртуб Тигаю, Майртуб, Бачиюрт. Курчал, это метахло штук от Гудермеса и вот этой местности. Галган Иштатский. Есть предпосылки всего этого. Я же говорю, было несколько. Об этом же говорится. Селение Чечены есть и под Нальчиком, чтобы вы знали. О каком Чечне идет речь конкретно? О старом Чечне, Чечену. Если оно находится там же, где находится и сейчас, ну, грубо говоря, по некоторым данным, потому как это говорят Сюли, опять же, в какой местности Сюли говорят о местности Чечен-Тала? О какой местности речь идет? Очень странно получается, если они говорят о местности там, где сейчас, о какой поляне? Про Крымского хана я уже много раз писал. Кстати, вот Ян Потоцкий, мы сегодня говорили о нем, да? У Яна Потоцкого очень много, почему-то он везде все калмыцкое видит, я, честно сказать, не знаю. Пошла, приезжай, исследуй старые кладбища. Ты не понял. Кладбище это не фактор того, что селение старое. К сожалению, нет, Ваша. Опять же, если там на кладбищах, опять, что в твоем понимании старое кладбище?
Что? Если ты говоришь, что там есть, грубо говоря, 15 или 16 века кладбище, ребят, Солнцехар, я еще раз говорю тебе, не могу сказать. Если там есть 15 и 16 века кладбище, то то, что ты говоришь, абсолютно может быть. Может быть. Почему? Потому что время спуска с Нашхи по реке Аргун считается уже ближе 15 и 16 век. Если там кешнешь, там, допустим, могильные надгробные плиты 18 века, 19 века, то это не старые надгробные плиты. Еще раз, я там не был, не могу сказать однозначно. Это не мое клише, еще раз я вам говорю. Старая 15 или 16 века, если есть, Чечен-Аул и тот грузинский источник, который говорит, они говорят, что был город Чечен. Город Чечен был. Где он находился? Это Чечен-Аул селение или же сам... Мне вот интересно, по Аргуну ли это было? Если по Аргуну, то что он говорит, что он спустился через Шатой, нынешний Шатой это получается, по Аргуну там, Атаги, старые Атаги, Чахкар, вот оттуда, если он спускался, речь идет о городе. А если город, то захоронения, какие-то строения, даже если сожжены. Чечен должен быть намного старее. Я не говорю, что это не он. Может быть он. Абсолютно тоже может быть. Но надо смотреть. 15-16 века, если Кешнеш Сигадуй, если там есть это, значит оно. Опять же, у меня сомнения, потому что 4 Чечен было. С какого, вот, какой из них является тем самым Чечен-Аулом? Мне вот просто интересно другое. Там речь шла о поляне, что какой-то Сюли князь там охотился и попал в эту местность. Это очень... Попасть в Чечен-Аул, местность Чечен-Аула, где были Сюли, даже представим, что они были там в области Гудермеса. Чтобы от Гудермеса доехать на лошади до Чечен-Аула, увидеть это урочище, это очень непросто для того периода, что тем более все эти места были лесными, то есть непроходимыми фактически. Я видел разрушенное кладбище 1944 года Чечен-Аула. Там очень древние остатки чуртов. Когда скифы и кемерийцы появились на Кавказе, какие народы были там? Скифы и кемерийцы там были... Считается, что были непосредственно аланы, кавказские племена местные, там названий нету. Кстати, есть новость, что наша чеченская гаплогруппа L3 найдена в Урарту. А там иначе никак и быть не могло. Там и быть не могло, потому что L3, оно и относится как раз таки к области Шумерии. Там же не только вот область Шумерии, это Предняя Азия, а это и есть как раз таки и Афганистан, и Иран, и вот и Ближний Восток. Эта местность вся, она считается прародиной цивилизации. То, что в Л3 нашли Урарту или Хурита-Урартский как-то гаплогруппу, я абсолютно не удивлен. А как ты хотел? Мы один единый народ, и все, что есть у нас, и L3, и J1, J2, и Q, все, что там было, я вполне к этому уверен. И ничего в этом нету. Есть ли факты, что мы воевали против скифов? Какие факты? Что воевали с любыми пришлыми, это есть однозначно. Башлам, Сюли, Балаболец, Сюли даже на равнине Дагестана не спустили в сторону Чечни, даже думать не стоит. Нет, я тебе говорю, то, что есть информация, она есть, честно сказать. Но где они были? Вот это мне интересно. Если они говорят о Чечне, с какой стороны, как они зашли туда,
Вот это у меня никак логически я не могу понять. Хорошо, если русские назвали нас поселению чечен, в каком селении Шишан называли нас арабы? Не понял твоего вопроса. Русские назвали от чачан, то есть от кабардинцев назвали, говорят, от черкесов назвали. Вот как раз таки кабардинские князья называли нас чачанами. И что от этого, шашанами называли, от этого взяли название и русские. Поэтому и появилось название там чеченцы. Это одна из версий. Другая версия, что от селения чечен. Опять же, какое селение? Есть под Нальчиком селение чечен, есть на границе селение чечен, есть в середине Ханкарском ущелье селение чечен, и где-то там близости к Гудермесу тоже было селение чечен. Их 4 селения чечен, это те, которые я смог найти. А какому именно? Мы знаем, что русские входили в вторжение на Кавказ было через западную сторону, то есть через Черкесию они заходили, не с севера, а именно через запад. А если шли оттуда, значит, они должны были наткнуться на тот чечен, который граничит с Малой Кабардой. С учетом того, что политическое устройство и взаимоотношения между адыгами, ныне черкесами, ныне кабардинцами, это один народ, их адыги называют, это черкесы, кабардинцы, адыги все вместе. Они, если оттуда заходили, у них были взаимоотношения с 15 века прекрасные с Московской Русью, они заходили оттуда. Ну, раз зашли оттуда, они должны были наткнуться. Но ногчи не спустились еще с гор, с нашей, не забывайте. И эти земли, плодородные земли, они пришли, ими владели в основном кто? Кабардинские, адыгские беки. Плодородными землями, и они доходили чуть ли не до Брагунов. Не до Гурмеса, а до Брагунов. Дальше там часть делилась. Нижняя часть, это где Азамат, Юрт и вот Кизляр этой области, такие песчаные места, ими владели шамхалы, тарковские, не тарковые, шамхалы владели, кумыкские. Выше Гудермеса и область Ауха, то есть горного Ауха, нынешнего Ауха, ими владели, якобы владели по тому, что они получили разрешение от, опять же, царских царя, получили нуцалы, сюли. Это до того, как чеченцы начали спускаться с гор. Но потом ногчи начали возвращаться и освобождать свои земли, и геттик отсюда вы сказали, и начали прогонять их. Ну или прогонять, или убивать. Хорошо ли, плохо ли, но это наша история. Нравится нам это или не нравится. Начально, да, когда силы были слабыми, конечно же, отдавали какую-то подать за то, что вот как раз приглашенные князья, их приглашали, их заселяли, им за их работу платили. Это было. К сожалению, не каждый историк наш может это рассказать как есть. Ну, политизированные, трусливые историки боятся чего-то, я не знаю. Умереть все должны, но свою историю и свой народ так ненавидеть, это, конечно же, многого стоит. А нам какая разница, кто и как называет нас? Главное, что мы называем, что мы ногчи. Да, так-то оно так, но на русском языке откуда появилось. Если чечен и вокруг нее не увидишь свидетельств 5-го и ранее обитания, то я не буду спорить. Не понял вопрос. Если чечна и вокруг нее не увидишь свидетельств 5-го и ранее обитания, 5 века ты говоришь, что я не буду спорить. Ну, 5 века, если там были, я... Баслам, кто был первым на Кавказе среди Нохчи и Галга? Или мы были одним народом, когда пришли на Кавказ? Галга не было вообще, как таковое, это был частью Нохчи народа. Галга, название появилось намного позже. Ну, в Ахушти-Багратионе в 18 веке, я же вам сказал. До этого были единым народом, дзурдзуками, кестинцами, а Галгай, потом чеченцами, потом уже ангуштовцами, ингушами. Как-то так.
Когда некоторые норнийцы говорят, что ингуши древние на Кавказе, мне не важно, что они говорят, пускай про себя говорят, что хотят, мне интересна только своя история и касающаяся нас история. То есть важно само политическое устройство, установление, какие были взаимоотношения наши с соседними регионами, как вообще появилось, вот, я не знаю, как быть точнее, кому... Вы знаете, выстраивать свои взаимоотношения даже сегодня по истории, ты можешь многие ошибки не допустить. Реально не допустить. Если ты будешь вот таким космополитом, верить во все, любой соседний залетный будет приходить тебя обманывать, быть наивными, нельзя такого допустить. Мы представители Нохчи народа, и у нас есть достойные сыны своего народа. Мы должны быть вместе с ними. Но, к сожалению, не каждый это понимает, к сожалению, не каждый это осознает. И нам, кто заплатил, тот и братан, это не тема. Это так государство не строится. Башлам не было нуцалов, это дешевая сказка 1930-х годов. Были кумыкские князьки, которых прислали царские власти. Их насчитывал судьба, здесь может проехать. Ну, слушай, кем были Турловы? Скажи мне. Исторические данные Турловы говорят, что сюли. Турловы же сюли. Тогда как можно говорить, что не было нуцалов? Я сказал князья, но не называй их нуцалами. Называй как хочешь. Кумыкские шамхалы были, но они там на своей территории определенной. Вплоть до брагунов были гунки. И не стоит этого отрицать. А как они, ты думаешь, сегодня живут в брагунах, там вплоть до Моздока, по Тереку вверх жили кумыки. Сегодня разбили, сегодня у них есть Кизляр, село Кизилюрт. Это под Моздоком фактически, он прирос к Моздоку. Буквально лет 20-30 тому назад или 40 тому назад там был какой-то пятачок из кумыков. А сейчас уже чуть ли не пол Моздока кумыки сплошные. Такова жизнь. Свято место пусто не бывает. Так что и в Осетии сегодня достаточно, а Моздок и Моздокский район, это Осетия, как говорится, свято место пусто не бывает. Давайте задавайте вопросы дальше. Какие вопросы? Про государственное устройство, первое, какое наше было, можно сказать, урарское, хуритское государство. Далее Симсир. Далее, не знаю, 100 лет называют чеченской автономией. Все. Я говорю, что это сказки про ДНК Турлову. Ладно, братан, я не могу тебе сейчас с тобой спорить, не буду я сейчас. По всем данным, все источники, какие сказки, столько источников разных, и они говорят, что они свели. Это как говорить то же самое, что сегодня Хабиб Нурмагомедов является Нохчи. По ДНК там ему показали, что он близок к нам. Ну и что показали. Башлам, усиление Кошкильды идут какие-то раскопки, говорят, там нашли очень старое кладбище. Правда ли это? У Кошкильды вообще в этой области много находок. Когда строили дороги, нашли. Вполне возможно. Я не знаком с ними. Не был там, врать не буду. Я знаю, что у Майртупа, вроде бы Майртуперии, области Майртуп и Бачиур, там где-то в этой области есть, я знаю, были раскопки. Или законсервировали это место. Дальше не знаю. Вполне, может, и нету сейчас уже. Это мой блог. Мне за это никто не платит. Мне никто это делать не просит. Я веду свой блог сам, максимально придерживаясь каких-то правил, норм этического поведения, культурного поведения. Поэтому, я не знаю, сегодня, как тебе что сказать. Я по максимуму делаю все, что могу. За это мне никто не платит. Мои спонсоры и люди, которые мне помогают, вот видите снизу номер. Это номер моего Сбербанка, моей карточки. Все туда отправляют, кто может, сколько поддержит. Вот это и составляет моя поддержка. Никто мне за эту работу не платит. Поэтому
Да и то, что здесь собирается, это даже не прожиточный минимум. Там нету таких зарплат. Это копейки вообще. Донат это кто сколько может. Иногда там появляется кто-то, если ютубовские подписчики. Вот самый большой донат это сделала наша сестра с Европы, которая, кажется, она $100 задонатила. Вот это был самый последнее время такой пафосный. Имеется в виду через эту. Потому что вроде у меня показывает, что видео дошло. Кизляр, не Кизляр, Кизилюрт. Под Моздоком чеченцы раньше называли Гучегюрт. Не знаю, под Моздоком есть Чичбалка. Чеченская балка она называлась. Это я знаю. И Кизилюрт есть. Гучегюрт, может быть, назывался. Башлам, мы воевали против арабов или просто они воевали с дагестанцами? Да, мы воевали против арабов. Но мы были в составе хазарского каганата. Должны были быть. Почему? Потому что хазарский каганат прогнул под себя Аланское царство, то есть они проиграли, и аланы должны были во время войны выставлять, отправлять на сторону хазарского каганата некоторых, 2000, говорится, некоторых до 20 000 воинов. А хазарский каганат воевал против арабов в Дагестане, вы знаете. И, к сожалению, так что мы были на стороне тех, ну, с точки зрения религии. Посмотри, что говорят первоисточник Гюльденштейн про Турлова. Потом на основании его данных придумали им легенду. Гюльденштейн прямо пишет, что Гумбет платили дань чеченским князьям. Именно это не... Нет, ты не понял. Там речь идет о чем? Что гумбетовцы платили, да, но не чеченским князьям. Тут говорится чеченский, потому что он был и в Чечне тоже. Мне так это пояснили. Ну, вполне возможно, я, в принципе, не буду... Поэтому, может быть, Руслан, но это мы с тобой отдельно поговорим. Башлам, онлайн эфиров жестко упал раньше, помню, минимум 40-50 зрителей. Мистер Галлард, братан, ну, сейчас, во-первых, сегодня зашло 35-40 человек на Инстаграм. Инстаграм блокировки стоит в России. Здесь почти не бывает. Все заходят через Ютуб. В Ютубе сейчас более или менее... Ибрахим, сколько у нас в Ютубе человек? Скажи мне. Не забывай, что сейчас 2 часа ночи. Да, пятница, да, что-то. Но еще не все знают, что у нас есть в Ютубе онлайн. Инстаграме не до всех доходит, поэтому я сообщаю и говорю, отправьте каждый своему, дайте знать, что мы сейчас в эфире. И если мы возьмем какую-нибудь хайповую тему, там, допустим, любую, там, я не знаю, война в Украине, там, или что-либо такое, конечно, люди набегут. Или какую-нибудь, там, не знаю, кого-то убили, грохнули, что-то такое, сразу люди набегут. Ну, такая тематика, как история, там, не знаю, география, адаты, культура, ну, таких людей нет. 150 были бы, Ибрахиму. Ну, было 150 человек, плюс здесь 108 человек. Вот, ну, я не могу никак регулировать, кому что. Я, конечно, могу взять книги и прочитать не самое лучшее. Сейчас 100 человек, 115, 120 человек в онлайне у нас сидит. Для меня это огромное количество, поэтому в конце эфира у меня статистика показывает в Инстаграм, сколько человек было за эфир. Ну, стабильно бывает 200-300 человек. То есть мы стримы проводим по 3-4 часа, вот и считай, по мере возможности, конечно. Когда есть финансово, когда донатят, я могу больше делать. Когда меньше донатят, я меньше делаю. Ну, благо в последнее время там некоторые братья, нам Мухаммад Бог сказал, он помогает, ну, помог, по крайней мере. Благодаря нему я хорошие книги там и так далее собрал. Что касается техники, ноутбука или фотоаппарата и всего остального, этого пока как не было, так и нет. Но посмотрим, может, время найдется кто-нибудь. Найдем кого-нибудь, кто сможет нас поддержать. В Ютубе 500-600 человек. Ну вот, великолепно.
Самое важное, Гюльденштейн пишет, что родословные Турловых, и естественно называя их чеченцами, мы сегодня просто поверили бы обычным фальсификаторам, но, к счастью, до нас дошли первоисточники. Я очень на это надеюсь, Рустам. Хотелось бы. Но я тебе скажу так, что бы то ни было, даже эти Турловы были прогнаны отсюда. То есть их прогнали отсюда. Они не имели никакой власти, их потихоньку прогнали до Терека. Последние, кто погиб из их родословной, я читал в 2014 году, кажется, кто-то последний из их рода погиб, умер точнее, погиб раньше. Ну, они жили до конца, но никакой власти, силы они не имели. А что касается князей, там, Эли, ну, у нас каждый тайп шаша Эли, буквы, хажа, Цуантро Эли, Эрсной Эли, Эршбатуа Эли, я не знаю, Чинхуа Эли, Чанти Эли, ну и так далее, там у нас каждый Эли ухвай. В 1844 году построили порт Петровский, нынче Махачкала. Но хозяева были русские, тогда это их по праву. Да. Город по праву их. Вот. Порт Петровский, да, абсолютно верно. Земли, на которые стоят этот город, конечно же, они дагестанские. А город, построенный русскими, это их. Если бы крепость Грозная до сих пор стояла, некоторые мюжги, утырки думают и говорят, начинают говорить, что это Грозный наш, его мы построили. Нет, теперь такого сказать никто не сможет. Почему? Потому что Грозный был фактически, во-первых, крепость Грозная стерта с лица земли, ее нету уже. От того крепости Грозной, построенной при Ермолове, ничего не осталось. Что касается советского города Грозного, со всеми их индустрией, Красный Молос, химзавод, нефтеперерабатывающий завод, этого ничего не оставили. За 2 войны полностью уничтожили. Нынешний Грозный полностью восстановлен самими чеченцами. Да, за деньги присланы там Москвой и так далее, но и Москва сама и уничтожила его фактически. А восстанавливали, строили его чеченцы. И сегодня сказать, что Грозный это русский город, он российский город в субъекте Российской Федерации, но построили его чеченцы своими руками, своим трудом. Бакбел, не знаю, как правильно читать. Бакбел, привет, брат, удачи во всех делах твоих. Баркалла, ДРСХ, всем удачи. Петровск построили близ Кумыкской крепости, Тарки. Думаю, кумыкам даром не нужен Дагестан. Я не знаю, не буду говорить за дагестанцев и так далее и тому подобное. Это их родина, пускай они сами решают. Мне важна территория моей родины. Крепость, допустим, Моздок, адыги тоже были против, что ее построили, и все эти бунты, восстания тоже начались. Я-то думал в основном, что адыгские князья, и про них написано, вы знаете, честно вам скажу, как неудивительно, но даже про адыгских князей и про адыгский народ тоже очень много плохого написано. В истории, историками, я имею, военными историками. То есть они тоже там промышляли грабежами и так далее, тому подобное там написано. Что, то есть не с лучшей стороны описывают адыгских князей. Что они вместе с чеченцами собирались, там делали нападения. Ну, то есть тоже это задевало. Точнее, черкесы, они пишут, ну это адыги те же самые. Поэтому разные периоды по-разному. Конечно же. Так, и вопрос у нас здесь присланы. Какова твоя? Ага. Ну, вот честно тебе скажу, я не знаю сколько. Ну, месяц, я не знаю. Месяц у нас выходит 4 недели, 12 дней. Где-то, если я не буду пропускать каждую пятницу, субботу, воскресенье, где-то
если я каждый раз буду делать, может, к концу месяца 16-17, в лучшем случае, ну, может быть, там, я не знаю, может быть, до 20 тысяч где-то так наберется. Это вот зарплата. Ну, прожиточный минимум в России 16 тысяч, чуть выше, может, прожиточный минимум или чуть выше, с учетом затрат. Ну, это в месяц. Учитывая все материалы, книги, все остальное, это даже не айсберг. Конечно, мы не миллионники, но что есть, то есть. А пока живем так, в натяжку. Да, у меня эта карта есть, я ее опубликовал, карта Броневского. Показать ее не проблема, она у нас есть, там и мирные чеченцы, и другие, качкалыковцы. Все есть, я показывал. Если у вас будет желание, я могу вам показать эту карту Броневского. Она первого периода 18 века по вторую половину 9. Так, да, первая половина 18 века и до первой половины 19 века эта карта. Эта карта в книге Броневского «Кавказцы». Вот в этой книге эта карта есть. В оригинале, если вам эта книга достанется. Вот. Там есть эта карта, и где территория чеченцев указана. И, честно скажу вам, территория ингушей там очень ограниченная. Ингуши, карабулаки там идут по отдельности. Чеченцы тоже многие идут по отдельности. Имеется в виду мерные, там горные, большая Чечня, малая Чечня, кестинцы. То есть там все разброс. И качкалыковцы есть. Вот так все это есть. Вот. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Когда пришли ногти на Кавказ, я разговаривал с нашими научными деятелями. На Кавказе, то есть там, где мы проживаем, мы автохтонный народ, и минимум 5-7 тысяч лет живем на этой месте. А какие нации там еще есть? Где Камила или Камиль, я не знаю, 3 семерки, С. Где есть нации? Какие нации ты спрашиваешь? В Чечне или на этой карте? Конкретно вопрос уточни. Я скажу тебе. Надо чуть-чуть пересесть, чтобы позицию, если я не поменяю. На карте. Ну там есть. Какие карты? Карты Терской области какие там есть? Есть нагайцы, есть кумыки, андийцы есть. Все они есть. Минуточку, подождите сейчас. Ой. Сейчас. Еще мало ли, не поверите, что очень важная и нужная вот эта карта. Видите? Она... Сейчас, подождите. Постараюсь вам... Здесь вода. Мало ли, что вы подумаете. Не поверите мне, так сказать. Подумайте, что я от себя... Сейчас.
честно сказать. Угу. Так. Сейчас постараюсь вам. У меня здесь свет. Так, сейчас. Минуточку. Так. Ну, чтобы было видно. Вот Назрань. Малайка. Ай, ё-моё. Так, все поделаешь. Минуточку. Так, наоборот надо. Угу. Видите? Вот кистинцы. Видите, большими буквами кисты написано. Вот андийцы. То есть вся горная часть от тагаурцев, видите, кистинцы. Эндери, Бекханов. Речь шла об Эндери. Кстати, Эндери показать хочу сейчас вам. Подождите минуточку. Минуточку, прошу вас чуть-чуть подождать. Сейчас я... Угу. Не люблю, когда беспорядок. Но сам я, к сожалению, этот беспорядок устроил. Разные книги. Открыл на всех страницах про дзурдзуков, чтобы уже устал рассказывать всем, что дзурдзуки это ногчи. Так, сейчас мы вам покажем. Да, кстати, если вдруг у кого-то возникло сомнение, что эта карта, чтобы было видно. Карта Кавказских земель, изданная Семеном Броневским к описанию Кавказа, К.С.А. Максимович. Так, смотрим. Смотрим. Так. Эндери. Здесь должно быть селение. Возможно, еще здесь. Так, сейчас мы покажем вам. Чеченцы, андийцы, черкейцы, Кизляр, Хомуклар, владение Шамхала Тарковского. Вот Эндери. Угу. Чтобы было понятно. Так. Куда я его дел? Вот оно. Селение Эндери. Видите? Качкалыковцы. Это те же самые чеченцы. Вот внезапная. Рядом Эндери. Вот она. Вот. Чтобы было видно. Это неподалеку от владения Шамхала Тарковского. Вот граница владения Шамхала Тарковского. Вот это речка Сулак. Видите, здесь даже кумыки не доходят до Кизляра. Здесь кумыки проживают между Сулаком и не доходят до Терека. Здесь остальное место везде Аксай, чеченцы. Здесь качкалыковцы. Здесь мичикизовцы. Видите? Мичикизовцы это тоже те же самые чеченцы. Вот. Вот видите, чеченцы, ичары, мичикиз написано. Это тоже наши. Вот дедойцы. Вот по Аксай реке. Вот идет вниз. Река Аксай. Вот. А вот здесь владение аварское, которые не граничили с нами. Вот, с нами граничили, получается, дедойцы, каратлинцы, андийцы. Вот и все. И кумыки.
Вот, надеюсь, вы увидели. Так. Может, ты отключишься? Ага. Так, сейчас, подождите. Да, Дорогие друзья, не забудьте ставить лайки и подписаться Всё на канал, ломается, кто всё. еще не подписался. Баркал, всем спасибо. Подождите. Так, прошло несколько лет назад в одном селе Дагестане был установлен памятник. Ну все. Теперь я знаю, где сломалась моя тренога. Да уж. Единственное, что у меня оставалось, которое мне подарили, отскакался я. Да уж. Это не самая хорошая новость. Иди грязь. Это очень нехорошо. Очень нехорошо. Сейчас, минуточку, подождите. Это мне подарил, еще в самом начале мне подарил мой брат Али. Да уж. Да уж. Надо или... Жалко, теперь в руке придется держать. С кем граничили, говоришь, ингуши? Давай посмотрим, с кем граничили ингуши, показать тебе постараюсь. Вот ингуши. Видишь, ангушт, ингуши. Они граничили, видите, Владикавказ, Назрань, между ними ингуши. Граничили с одной стороны с кистинцами, с другой стороны карабулаками, на севере с Малой Кабардой и здесь с тагаурцами, осетинами. Ну вот, с кем они граничили. Ну и с чеченцами. Вот ингуши, чтобы было видно. Вот видите, это одна полоса. Вот. Ингуши. Вот. Здесь кисты отдельно. Здесь карабулаки отдельно вот идут. Кстати, река называется здесь не Фортан, а Мартанка. Видите, Мартань. Река Мартань называется. Карта начала первой половины 18-го, вторая половина 19 века. Река еще называется Мартанка, а не Фортанга, как сегодня ее переименовали. Река Мартань называется. Вот, как видите. Ладно, и додели. Настроение, как говорится, испортился совсем. Не за что. Владикавказ, так и написано Владикавказ. Отмечены кто?
Рядом с Владикавказом отмечены тагаурцы, кистинцы, ну это вокруг. Вот это слово я, честно сказать, сейчас постараюсь показать вам. Заурова, Владикавказ. Здесь кистинцы самые близкие. И больше ничего. Балта, что ли, написано там? Балта или Балха, или Балша, что-то написано. Тагаурцы здесь. Видите, тагаурцы. Вот. Это ну, что-то такое. Да, Балта написано. Короче, так и написано. Да уж. Теперь черт. Тренога чертовая. Лафа закончилась. Теперь придется какую-то отсебятину делать. Задавайте вопрос. Была у меня тренога, я ее любил. Она съела кусок мяса, я ее прибил. Навернулась моя тренога. Ладно. Так, меня слышно, видно? Какие вопросы еще? Или вы устали? Ибрахим, есть вопросы? Мирван против Цурзуков. Нет, не воевал против Цурзуков. Мирван воевал против хазарского каганата, если я не ошибаюсь. Он воевал против хазарского каганата. На этой карте в основном. В прошлом эфире, мне кажется, задавали, кто там самый злейший враг. Честно сказать, сегодня прочитал Штендера, Паласа, Гюльденштейна, Потоцкого. И все как один называют самым злейшим врагом на Кавказе, что это был чеченский народ. Вот. Что не удивило, конечно, меня. В свое время и Дель Потса,
и Ермолов. И все они говорили. Клюгефон Клюгенау говорил об этом. Борятинский говорил об этом. Евдокимов говорил об этом. Розен говорил или нет, уже не помню. Его выступления были. Там в Хазаре были ночи. Я же говорил, мы были в части Аланского царства, значит, и против Хазарского каганата мы тоже были. Заур салам маршал, ду Заурга. Что-то в последнее время брат Заур начал заходить поздно. С самого начала отсутствует. Что же ты от нас, брат, уходишь? Да, баркаллах. Валейкум салам. Ну, начни, Заур, красавчик. Будешь пятым у нас. Сегодня с донейшеном совсем плохо. Все, походу, готовятся к Новому году. Шутка. Uno momento, ба. Он Машу тоже присоединился. Видать, сегодня таможня дает добро сегодня. Чёртова тренога испортила все настроение. Все ломается, все, я не знаю, уже... Все стареет, все ломается, нет ничего вечного. А я думаю, что это за кусочек? Это, оказывается, отвалилась ножка от моей треноги. А если приклеить, держаться не будет. И брат Заурбек задонатил. Заурбек дал бухлахуэл. Дал саадуэл. Алейкум ассалам. Гуноевский спецназ тоже. Да, настроение испортилось. Моя тренога сломалась. Это была подставка для моего телефона. Заряжать и так далее. Сейчас что-то хотел показать карту. Раз и сломалась. Вот. А так, отвечали на вопросы. Сегодня на разные вопросы. Гость был. Эла сумца гоночуна худвиха. Не знаю. 1500-1700 виха доксуна. Это я сломал. Ладно. Дадели разумеется. Что я хотел сказать? Сегодня мы обсудили Паласа, Ермолова, обсудили Уральское царство, Башлам, часть казиной Ам, Оцюлиш, Хундбел-Дица, воины. Я не могу сказать, почему Хундбел отличается. Что там обещал Бокову Даниалов, я не знаю. Так, и... От брата Али на штатив Элдана Театин аился небольшой. ДРС Хил Айл. Да, духовой будущник Эзашка Саудолетил. На штатив или на ножку для этого. Короче. Что я хотел сказать? Как же это называлось? Бекхан, Башлам. Что там было про рабство в Эндере?
Давайте сейчас я вам отвечу. Что там он обещал Даниэлу Бокову, я не знаю. Но факт остается фактом, что часть казино АМА в процентном соотношении где-то, может быть, 30% казино АМА или 15% вместе с землей было отдано председателям Совета Министров, неким Боковым, отдано Дагестану на безвозмездное пользование отдал. Зачем, почему, на каком основании? Никакого замены мы не получили, ничего не получили. Вот от широкой своей барской руки взял и отдал Шиле. Почему отдал, я не знаю, честно сказать, там не указано. Кроме того, что есть карта, кроме того, что он передал, его фамилия, подпись лично его там стоит. Все, больше ничего нету. Стоит или он ненависти к нашему народу отдал, или ему что-то обещали, не знаю. Башлам, что там было про рабство в Эндоре? Про рабство в Эндоре не было. Неуважаемый Русик. И сейчас Donation тоже отправил. Просто отправил Donation еще. Один донат. Я так понял, это Гуну отправил, походу. Наверное. Не знаю. Имени нету пока. Русик в очередном своем памфлете, сказках для своих нарнийцев, своей, как вы мне прислали, скинули ролик, где он говорит, что чеченцы неблагодарный народ. Что речь зашла там о Ермолове, и он там начал говорить, чеченцы должны благодарить Ермолова, потому что, ну, вы неблагодарный народ. Да, это не потому, что я люблю Ермолова. Это потому, что люди должны справедливости говорить ради благодарности, говорить благодарствовать тому, кто сделал для них доброе дело. А доброе дело для них сделал Ермолов, когда он убрал с чеченского села, или у чеченцев убрал селение Эндори, базар, это Ермолов убрал, и чеченцы должны благодарить его за то, что он убрал село, где продавали рабов. Короче, вот такую пургу, что он построил большие мечети в Чечне, что он убрал с чеченского села Эндори базар, где продавали рабов, вот такую пургу. И мы, чеченцы, знак того, что вот благодарности мы должны отблагодарить и говорить большое спасибо Ермолову. Вот такое вот идиотское заявление от идиота, более я не могу никак его назвать, сделал он. То есть автоматически, с одной стороны, он указал, что Эндори это чеченское село, он говорит, в чеченском селении убрали работорговлю. Но с другой стороны, воровали детей по всему Кавказу, женщин продавали. Это, походу, я даже не знаю, как это назвать. Шизофрения, не знаю, может быть. Башлам, ассаламу алейкум. Я видел ролик Руслана Аушева, где он говорит, что Магаз построили, отдали пригородный район. Абсолютно верно, да, так и есть. Документ подписанный есть. Если от притязаний к пригородному району или там Владикавказу откажутся, то Борис Николаевич Ельцин разрешит построить им новую столицу Магаз. На этом было заключено и построен Магаз. Документ есть, видео есть, вы видели. Нам назло, ведь он ингуш, я не знаю, ингуш или нет. Так как это чеченское озеро. Ну, чеченское, не чеченское озеро отдали. Ермолов, Бузикин, Цханов, Волвиз. И я так понял, еще один. Вот Гуно и Заур пришли, чуть-чуть активизировались по донашену. Задонатили еще братья. Я так понял, это Гуно опять маленькими траншами отправляют. Гуно дал садвел, будисник язычка, солдахкил. Вот. Какие еще вопросы?
Ну да, с одной стороны приятно, увидели, да, Эндери на границе с владением Шамхала Тарковского, я вам показал только что карту. Он говорит, что это чеченское владение, что, конечно, чеченское село. Вот эта тема как раз-таки во времена Ермолова очень, ну и вообще царской России вот якобы продают работорговлю, занимаются. Ну, Чечня не вела такие огромные войны, чтобы вести работорговлю там с остальными государствами. С гор воевали женщин, детей. В основном я тут никого не защищаю. Набеги и то, что были, это на кордон был, Терский кордон. До этого, чтобы кто-то у кого-то воевал, воровал на Кавказе, никогда не прослеживал. С соседями, автохтонными народами 1000 лет живем, с теми же, я не знаю, с адыгами, с остальными, кто здесь является автохтоном, жили в мире, согласии, и никаких прям таковых проблем нету. Ни с кумыками, ни с адыгами. Ну, с Юлей с нами не жили рядом в то время, ни с Юлей, с грузинами, я не знаю. Насчет грузин, там разная информация, что и женились есть, что убивали друг друга есть, воровали женщин, за нами такого я уводили жен и детей. Такое я начал слышать только во время Кавказской войны, во время имамата такое слышал. А так до этого, что бы делали, воровали у Хивсур, Пшау, Тушин, то есть у своих соседей, женщин, детей, и продавали, такого я не слышал. По крайней мере, такой информации у меня нету. А что касается Терской линии, туда набеги делали. Ну, они считались официально врагами, потому что захватили часть территории бывшей нашей родины. И, во-первых, во-вторых, Терское казачество считалось как раз-таки первым из тех, кто был враждебно настроен против нас. До этого были ли нападения на калмыков, там, я не знаю, на гайцев? Опять же, на калмыков вполне возможно, но на нагайцев маловероятно, потому что нагайцы жили и 500-600 лет до этого жили с нами по границе, и никто друг друга, как говорится, не доставал набегами. Там. Набеги были частично, но чтобы воровать людей, продавать их. Опять же, Дагестан это место то, которое здесь все национальности. Там были и нагайцы, там были и дагестанцы. Маловероятно. Чтобы в Эндере продавали, там, что ли в Турцию возили, или в Иран, Персию, такого не слышал. Башлам, дошло до тебя донат с Россельхозбанка. Бекхан. Если это 500 рублей донат дошло от одного, и еще 500 рублей дошло до одного. Но Россельхозбанк, я не знаю, брат. $500 дала, це донатом, а кача он свиглаша. Сейчас скажу. Подожди. У меня на карте вообще 0 были, поэтому я сразу могу увидеть. Сейчас скажу. Ну, это то, что 500 дошло, да. Да уж. Весело. Да,
Поступил донат. 4 километра. Уберем кишку и моздокскую. Гуно задонатил. Гуно дал саду, дал духуахой, болдисник, язычка соудолил. Да, дошло. Дошло к брату Гуно. Уберем, мне нравится всегда Гуно. 4 километра уберем кишку и на моздок. Пошла ассалям алейкум. Он просто хочет оправдать Ермолова, мол, мы не за свободу воевали. Я не знаю, что бы он ни делал, но ничего Ермолова оправдывать нельзя. Да уж, конечно. Сейчас посмотрел поступление зарплаты моей. Да, веселое поступление у меня. Не, я не называю имя никого. Бекхан. У всех 13-я зарплата и все остальное. Зарплата как зарплата у меня. У меня посмешище. Ладно. Сегодня не мой день, явно. То треногу сломал, то это увидел. Ладно, задавайте вопросы. Оправдать деяния Ермолова фактически это оправдать геноцид над кавказцами, который он учинил. Ермолов был очень жестоким человеком. Жандармом Кавказа его называли, да? Палачом Кавказа. Гонос он мял да это на хахайча, вообще приход кат вилар варха. Была большая надежда, но хотя бы к Новому году цахирда цартиша. Но это позорище. И тя, чуяльчхена, я не знал, я просто зашел в сторис, зашел история. В Сбербанк зашел, а там зарплата стоит, сумма очень смешная. 70? Ты с ума сошел, что ли? Нет, братан. Увел рук. 5. 5, представь. Так и живем. 70 мечдар тига. Дейл да сунханца аль-нохчу, олаца сонум. Иза мирун да эл аяхкана. Книгиште да хвати герой. Иза царам уалца юрас. Из бекхан, да не он альч, хажа альч, чу альч, и цагихсу. Лучше вообще не смотреть. Ладно, оставим. Все фигня. Жизнь это фигня, все фигня. И дадели. Дальше. Давайте, задавайте вопросы, задавайте. У меня много чего. Я и так сегодня зачитал, чтобы не было свободного времени. Заур тоже куда-то пропал у нас. Что вы хотели еще узнать? Вот, по Ермолову я ответил, по Урарту я ответил. Да, вспомнил. Оправдание нового у нас там появился, да, мне прислали там записи какого-то, еще один появился тут, Чекиндез Нарнийский. Он тоже начал говорить, якобы чеченцев. В 7 веке так что стало в конце?
Ты, кажется, не понял, Бекхан Бекханов. Дело в том, что Сюли и Гунки говорят, что Эндери это их село, и что оно никогда не было чеченским. Для начала это так. Чтоб ты понимал. Это во времена Ермолова. Что было на самом деле, я тебе объясню. Под предлогом, что чеченцы, варвары, там было место работорговли, то есть нападение, Хаялин, там, Алгаской, Лачин, там, Киек, там было место, где продавали. То ли от набега, это было небольшое, то есть говорят, это говорят царские источники, но обычно как у нас бывает в истории, что якобы там продавали рабов в этом селении Эндери. То дагестанцы продавали, сюли продавали, то там чеченцы после набегов продавали. Ну, понятно, дагестанцы они привозили там с Грузии, там оттуда приводили туда. А чеченцы откуда могли привезти? У них граница только терские казаки были и все, в принципе. В горной части они кого привозить-то и не привозили. А дальше набеги они могли делать только на военно-грузинскую дорогу. Кто там попадался, они брали в плен и приводили. Так вот, в это Эндере, еще в то Ермолову написано, что это селение, этот материал я читал, что это селение, короче, нужно убрать, и чеченцев. Чеченцы были за Тереком. Чеченцы были междуречье Терека, Сулака называется это место. Огромное количество аухов, шбарауш, до самого Каспийского моря проживали чеченцы. И эту местность нужно было зачистить Ермолову. Он зачистил эту местность. Сейчас поступил донат. Аллах Реесхил Башлам. Ибраим Аух, ауховский брат. Ибраим задонатил. Ибраим Дейресхил да Духвахуал. Бог Диснак Эзерка Содолил. Огромная благодарность всем, кто поддерживает наш канал. За поддержку вашу. И за то, что благодаря вам мы существуем. Это село было, само собой, оттуда потихоньку начали удалять. Отогнали огромное количество мелкорогатого скота, забрали. Это еще во времена Ермолова они нападение сделали, у затеречных чеченцев забрали, то есть междуречье, которые проживали. Потихоньку чеченцев начали отгонять. И сказали, что если кумыкские... Ну, эти документы я опубликовал еще, эти кумыкские князья, если кого-нибудь оставят, что они тоже будут наказаны. И за счет этого чеченцев потихоньку с этих земель, с Прикаспийского моря, то есть они ловили рыбу, они жили на берегу Каспийского моря, потихоньку начали загонять вверх, вот, нынешний Хасавюртовский район, и дальше вверх в горы. Отогнали оттуда. Селение Эндери когда-то говорилось, что половина населения было чеченское, половина кумыкское. Ну, после вот этих событий во времена Ермолова эта область была полностью защищена от чеченцев. И после этого ее начали называть Кумыкская плоскость. То есть чеченцев там не оставили вообще. Только одни кумыки остались. Там кумыки за Тереком, в степи в верхней части уже были только это ныне Шелковское, туда, в ту область были нагайцы. Нагайцы и кумыки в этой области были уже. Вот так зачистили селение Эндери и селение, и точнее все, что было от Каспийского моря, у нас отогнали от Каспийского моря. Но Сюли с нами оспаривает это село, то есть оно никогда не было вашим, то якобы всегда было наше, особенно кумыки. А Бузуртанов заявляет, говорит, чеченцы должны благодарить Ермолова за то, что он с их селения Эндери убрал работорговлю и базар, где продавали рабов. Вот так. Машлам, как-то Бузик всегда говорит про гласный, негласный, тюркский, не тюркский, мол, у них кавказионский язык, у нас не тюркский язык. Слова. Ну, у них вообще, ладно, я не буду уподобляться ему, это всего лишь диалект. У нас он называется галанчурский диалект нашего языка. Это раз. Во-вторых, что касается у нас, мы, использовали и знали, как говорить на тюркском языке. В свое время это был международный язык здесь, на Кавказе. Язык торговли. Мы знаем, что в Кизляре, в этой области, в Эндере были базары, а в основном кто был покупатель, продавец, кто там жил, это были тюрки.
Это раз. С одной стороны там тюрки, с другой стороны балкарцы, карачаевцы, это тоже тюрки. Они тоже говорят на тюркском языке. Ну, и, само собой, Османская империя, это тоже тюркский диалект. А с другой стороны, все остальные, ну, в основе своей, который сегодня называется Великим Тураном, они все говорят на тюркских языках. Это был в свое время язык, ну, как сегодня английский язык в то время. Его используют. Само собой, ингушей в то время не было на плодородных плоскостных землях. Они спустились позже, ближе к началу 19 века в основном. У них взаимодействие было только с осетинами. И вот они, даже те, которые вот появление буквы «Ф», говорится, что взяли вот именно от них. А мы, взаимоотношения у нас были с кумыками, тюркским языком. И у нас есть некоторые слова, которые взяты у тюрков. Тюркизм так называемый. Ну, допустим, сямсяк, юрт, некоторые говорят тухум. Ну, вот такие слова, как бы, там есть некоторые слова, которые взяты, использовались вместе с ними. Вот. А само собой, ингуши спустились позже, в начале 19 века. У них взаимоотношения больше было с осетинами. Вот и считается, что буква «Ф» и фырканье взято у них. Но вообще у нас считается, что это наши ученые утверждают, что полностью соответствует языку, нашему галанчожскому языку, диалекту точнее. Я не знаю, говорят они или не знаю. Но они используют ираноязычно, допустим, шахар. Слово тоже оно, персидское. А они используют в основном персидский. Ну, вы знаете, да, осетины являются ираноязычными, перенятые у них. Вот такие вот дела. Что. Задавайте вопросы. Ибрагим, есть вопросы? У нас еще 19 минут. Дальше я уже просто не смогу. Убили просто-напросто. Настроение просто зарубили мое. В осетинском языке слов с буквой F 1500. У черкесов 670 слов с F. У ингушей 48 слов с F. И то они изначально и в 80% названиях мест. Ну, я такую статистику не проводил. Ну да, в осетинском языке 500 букв Ф. У черкесов, ну, не черкесы, говори, у адыгов. Ф. У нас буквы Ф не было, как и у грузин тоже не было буквы Ф. Нет буквы Ф. У них есть П. Вот, и они поэтому говорят не Фарнаваз, а Парнаваз. Ну, в книге, вот, карта Семена Броневского, нельзя его назвать чеченцем или любителем чеченского. Особенно эта книга «Кавказцы», она не самая доброжелательно к нам написана. И здесь на этой же карте написано, что река Фортанга не называлась никогда так. Написано Мартанга. Марта она называется. Не забывайте, что это тот период, когда это еще, грубо говоря, во время Кавказской войны, это еще до имама Шамиля. Во время имама Шамиля до 1859 года территория Малой Чечни была вплоть до Галашек. Галашки была граница между Кавказским Эмиратом, ну, грубо говоря, имаматом и Российской империей. А так безнаказанно и полностью владели дорогой, военной грузинской дорогой, нападали на эти земли всегда чеченцы.
И там не идут отдельно карабулаки, там чеченцы идут, и Орства это часть Нохчи народа и остальные. И там говорят, что вот эти крепости, которые построены, Владикавказ, Назрань, Моздок, вот, и все вот эта дорога, которая идет, от набегов, от чеченцев написано. Вопрос, если там чеченцы не граничили или не жили, скакать даже от Даут-Мартана на лошади до военной грузинской дороги, я бы не сказал, что это так просто, это же не машины все-таки, это лошади, и не все так было просто. Вот. Зал, у нас времени, конечно, правда, не так много, но я тебе... Заканчивается. У меня трафик еще на 16 минут. Потратил несколько дней и сосчитал. Это самая точная статистика по словарю. Понятно. Дошла. Удобно. Слушай, а знаешь, что хотел сказать? Вот когда вот эти обсуждения идет, вот когда умки касается, некоторые очень негативно, там, ну, много вот, всегда вот чувствуется какой-то, ну, больше негатива, так скажем. Ну, вот насколько я знаю, еще Шинтай, по-моему, тайп на Шамдуте, ну, имеется в виду за две категории, а всю жизнь вот, они наши вообще... Три категории. Дагестанские. Да, üç остаются дагестанские, наши я их вообще что-то было бы, я им твой долг, а через ты роушен, как бы что урыл, что нет, друг. И вой наш бой, и вой цай наш бой. Израиль отваш долг, что с детства угроза у нас соседи были, онки борют. Вала было üç terk boş bu gergerna saşa bu mu haginaşta inzari gılq dolş inzari vaznaq boruş интам с 2 того он кетер тенде уже саятера под 90 уже таганка 90 хоч 90 лет ему скоро будет уже вахкует он шел туда, я реально у него так поздно, дети родились, только гидол, швори за мог. И то дают, вот, in Nachtje erbijgen gaan nu, wisselt gaan nu. Ik ga eens wat aandoen, ik ga eens zo dik de gehoord. 6 лет, 6 معينة. Он все это помнит, рассказывал. Сол чашал вечер, дючь там член кадина артош. Просто дючь на дочь. Инзер хаиз бедная нахуй стоит. وينش بيوتس ويقوم كبوي نوخش جوعاش مش ويتان ويصلك تبيناش نو عيلة أنت شو بيسان بيش بو شو تقدر بيش خلير بوش إنزل حيز بنا ناخ إنزل خلية قنت قن но были и другие, которые с Дагестана, Сиякистан, Эрдоган, Займю, Тугена, Сиякистан, уже ночью появились вот эти две категории, Халдуин, Ашперши, Уэйт, сейчас ночью дубош, сейчас, ну, Уэйт дубош, Перши, и окей, ты байли Мы же не говорим за всех, я никогда не говорил там. Не, просто люди, знаешь, немножко не понимают, как-то справедливо надо к этому относиться. А и ломки, и вайт служит, они по ломки будут, и что тот сделал мою, он сделал мою, уже 90 шоков, так он дик догмаю, конечно. Просто мотал ляш доршаш, я даун да доршаш, я балхавлюч да доршаш. Хейз доршаш, и да уже кану стаг على виноградный туаур غال وردن كدعوة يتجال حاجة كتاهما مش ده بازر وقت مش تيو كيتش لحقش تجار وامزي سنميست бош страшно حيز но вот вот церковь я хари
شي داس دوك دات بازار غاسكشتان دودل وديل ما داس يلا شي دوك دات شو توغنا وقت تقول قانون تقول هو شون ينوخش تيوبو غربو تاخ شو اخلق روش يعني اشتا يلا توت جو باخ كان هو شون تاش دي مره لا تو شو يلا اشتا تاهم يلا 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 عيد الوقت لا يقدر وقت شين قاعد جوال короче просто вообще оля терше бол масит бер дершер شيء يش واش دلت مطل لا درشر بوت انا وكذا كتبت وش وقع وغاسق وقع ورو سولي عون شو مالت مش بوي تار عول لوش تار تسكروش تار جارجر لو تعنا تايبان شو إنسان داش دو شو بقشب كتاع ديسان شو بوش شو تاع تاعت على ديش درنو شو تخوش مش تاع بقشب ديسان دو شو بوش يهمش دو شيء يا ديش يا تاعهما كروش تاع خلزة ميحقن تاع قحل قلن تاع ارتباخ يعني عول خل عين بوش تاق دعت بلغش يو وما قار وكيش نشلر دينتر شيء كان بخول ناخذ تبوش يبحر بير وحبوش ناخذ مش يقوم نمبر 1 Ну, ناخذ гонки бойцам, встречать тут да не ошибся. Жидкий был. Евреи грозненские были. ну Насчет гонки не üç знаю, yıl но no onki baron лучше, чем Халихас. od zelmagan dik dak don tagana wal shon is to mel ta wat ado tkhil هم شوين قاع متقاي وتعدى اي ور on это все видел он شين غاز гинак то Ой, дик одик да сядешь на бате, мы же не говорим про всех. Тунде, это нет, тунде, как надо это подчеркивать, знаешь, гонки, это на халхе, это лохучуахер, гонки, Насчет политкорректности я всегда, в принципе, с этим, как говорится, никогда от этого не отказывался, скажу тебе честно. Проблему в другом зовут. Хорошие, плохие, что, ну, был чувак, который про шейха Мансура оскорбительную деятельность вел. Он был оттуда кумык. Мы ко всем кумыкам плохо не относимся. В принципе, как таковой. У нас плохое отношение, опять же. Мы же не ко всем ингушам относимся плохо. Те, кто не трогает. Есть, допустим, я вот лично вел дискуссию. Чувак, который вышел со мной на связи, он говорил, что вы нам платить должны дань, потому что вы обязаны нам с тех пор, когда были наши самхалы, а человек серьезно, да, ты зря смеешься. Он говорит, с тех пор вы на нашей земле живете, и за это время вы должны выплатить нам дань. Если такие люди. А когда ты встречаешься с такими людьми, понимаешь, я же опять же говорю, там не все вместе. Есть, которые нормально, воичарсане, нормально, которые защищали наши могилы, которые помогали, там, детей скрывали чеченских, то есть брали, говорили, что это кумыкские дети. Это все понятное дело, само собой, такие случаи есть, такие случаи были, и максимально, как бы, мы от этих людей не отказываемся и благодарны им, они наши братья. Допустим, в Хасавюртовском, Бабаюртовском, не могу сказать, но в Хасавюртовском районе, после возвращения с депортации, больше всех, кто поделился своим кровом и хорошим своим отношением для ауховцев. Первые были это гумки. Не сюили, не газгумки. А именно кумыки больше всего поддержали чеченцев. Всем поддержали. И землями, и домами, и всем, что можно было. Вот. Большинство доносов, которые было до нас, опять же, на наших людей, которые возвращались раньше там официального 57-го года, да, это опять же были не гумки, доносили не гумки. По сути своей, кумыки это очень мягкий народ. Акейд будешь там, ну это, дай сайт, амахры,
حق خلينا مش حق. ايه двупушка, на гордейке. От них, как такое, Да. не знаю. Во времена Ну, Ермолова, да, люди разные. историю Да, читать. обобщать не надо. Ну, смотри, во времена Ермолова, там, когда Ермолов даже запретил кому-то селиться, он сказал на это междуречье Терека и Сулака не должно быть ни одного там, грубо говоря, чеченца, а тот, кто примет, будет наказан, как они. Несмотря на это, некоторым чеченцам все равно, за которых заступились там кумыки, оставили их. То есть небольшое количество, очень маленькое. Я даже думаю, что после этого они стали кумыками. Понимаешь? О чем? То есть, но к чему теперь царнюка 2, 3, 4, может 5 поколений, может 7 поколений прошло, и они сегодня называют себя кумыками. Почему-то они считают наоборот, они говорят, у вас там живут наши кумыки, они очеченились якобы от. Но это, опять же, мы говорим о очень небольшом количестве. Всех вместе взятых кумыков даже нету и 5000 здесь, на всей территории, грубо говоря, семей. Ну, то, что Жик, ты говоришь, Хороший, это тоже правда. Хороший, тоже больше. место Я есть. не говорю. Но Жик, ты есть Эрмол, плохие, есть хорошие среди всех. Но видишь, у нас в чем у меня проблема? Допустим, у меня не проблема с самим народом. У меня проблема с какой-то исторической. Допустим, Бейбулат Таймиев, Вина Царшей Гумкиш, Вина Бак и Квартбяхкен, а и Вин Лацу Даустес и отравительно. Понимаешь? Но они хотят именно в каком плане, что отрубили ему голову, наказали, отомстили кровную месть Бахта. Вот. Ташу хаж. Дишни хилу ядут, антру хилар, укмет ядут, ташу хаж. Сесть вок хажа олсуна. Про него у них фактически ничего нету, кроме того, что он из Эндари. И где-то он как писал, что он аль-кумухи аль-аязин, рукописью. Но мне объяснили сами, даже Сюли говорят, что в то время, если ты среди кого-то там живешь, там писали аль-лезгини, там, аль-авари, авари, там, или аркальталин, среди какого народа ты живешь, Оля. И обозначает, что отсюда дышни волша, бодхаз волша, ташу хажи, деда, ногчиха, ташу хажи, никаким образом он кихуль. Но они говорят, и таких моментов в истории, допустим, Ачерхаджи, тайпан гендер гнолорша, щат ногчи ворса вола, Ачерхаджи цара из шегунки уба. Понимаешь? И вот таких моментов сколько. Исторически, Ашлочин царь был, Ашлочин царь был. И вот так они есть некоторые, которые говорят, до самой Назрани, по Сунже, все земли наши, то есть это не только как, если мы думаем, что это только там, головы такие, нет, другие. Если ты скажешь, что в Бабаюртовском районе, Кизилюртовском районе, Кизлярском районе, в свое время до депортации по всей этой междуречье Терека и Сулака проживало очень много чеченцев, а что-то он не признают. Они не говорят, а данные-то, списки-то есть. Я уже не говорю о том, что сделал Ермолов, когда пришел. Ну, видишь, это говорю, меня это последнее очень интересует. Должен бы я ашпешкуется. Войну, ашпешкуется, а его злота я что как-то. Вежер бу, вой кайлан, кахал кайлан цар, вой лайна цар. Я не скажу, но в отличие от многих других, более хорошие и благосклонные отношения между нами. Родственные, благосклонные, хорошие отношения. Я не скажу, что вайкальник, цакальник, само цакальник, вайкальник. Ни один. Ну, я не говорю полностью. Даже половину. Я так говорю, ну, примерно, ну, даже и половина. Да, там есть определенное количество, которые депортировали. Может, многие не знают, я делал публикацию. Есть определенное количество кумыков, которые переселили.
То есть депортировали конкретно. Не так с гор на равнину, нет. Другую местность вообще, да, было тем душа. Иш, вообще, ну, вайтаны Да нет. депортировать, рубеж, Аллама Богыш, Кумык, там, Калмык, что ли. Да нет, конечно. Их, и по сути, Ну, по сути, да, ладно. там, когда выбирали, там выбирали конкретно за что. Во время Кавказской войны, как Берия подготовил, сказал, что там в горах до 30 тысяч, которые готовы поддержать гитлеровскую Германию, а мы знаем, что для войны полностью нефтепромысла были Грозненская нефть была ближе, и вторая Бакинская. Если бы Грозненскую и Бакинскую нефть отрезать, все бы фактически танки, самолеты, все могло встать, понимаешь, а для войны, то есть потянуть. Не было Тюменской нефть, таких месторождений, как сейчас, не было. Самое крупное месторождение, самой лучшей нефтью к тому периоду была это Грозненская нефть и Бакинская нефть. Грозненская ближе, Баку дальше. Поэтому эти два места они берегли. И если здесь в тылу бы появилась партизанщина, нашли бы взрывать там, я не знаю, поезда, заводы, это бы очень сильно повлияло на ход событий войны. И само собой Берия сделал доклад, что вот там есть партизанщина. Не, конечно, с помощью НКВДшников местных, которые сказали ради своей звездочки, вот, превысили количество тех, которые ушел, а недовольны были, почему были еще со времен раскулачивания были недовольны, которые даже были когда-то на стороне Советов, они ушли в горы партизане. Они были везде. Но вот видишь, как получилось. Калмыков взяли тоже. У калмыков якобы был один представитель, я читал официальные данные, у калмыков. Калмыки это небольшой народ, чтобы ты знал тоже. Это вообще маленький народ по отношению к они, там был один помощник, или среди помощников, который был рядом с Гитлером, и он был по национальности калмык. Так пишут, по крайней мере, советские источники. И об этом доложила разведка Сталину. Вот так калмыки попали под депортацию. Карачаевцы и балкарцы тоже попали под раздачу, потому что вот когда немцы пришли на Кавказ, вот этот спецоперация Эдельвейс, он как-то назывался, кажется, да, на Эльбрусе, якобы им помогали карачаевцы, да, и балкарцы, сказали. То есть карачаевцы, балкарцы, неблагонадежные, запомни, карачаевцы, балкарцы, чеченцы, ингуши, калмыки. Это вот только отсюда, понимаешь? А кумыки не были, где задействованы были кумыки. Они, какое они могли восстание, нигде они не засветились. Их не было, причины не было их депортировать. Кого была причина, это был Осман Губе, это был аварец, но он сдал и сказал, что первым, кто предаст и станет во главе революции, это чеченцы, самые неблагонадежные. Их класс, войск-то нет, и мы попали. А Даниалов, говорят, что подсуетился, собрал до 4 миллионов, золото, не золото, и все в центре скалы собрал и отправил, сказал, в поддержку воинам-освободителям против гитлеровской Германии. Он потихоньку... Ну, видишь, чем Мадардычане все решают Дагестан, они я хочу тебе сказать, что на самом деле, я читал информацию, что среди депортированных народов должны были быть и аварцы, дагестанцы тоже. Почему? Потому что во время имамата кавказского, вот, Шамиля, правления, что вот кто был самый неблагонадежный и воевал больше всех против России? Чеченцы, аварцы, частично даргинцы, такие, которые были с тех пор, они всегда стояли у них в спецслужбе. Если что-то изменится, вот на этих надеяться нельзя. Вот если что-то изменится, на этих надеяться нельзя. И первые попадали под мясорубку, конечно. Ну, ты знаешь, насколько я знаю, главную вот эту вонь разводили в то время, турки-месхетинцы тоже, абсолютно верно, но турки-месхетинцы были раньше депортированы. Их не так много, я их и не назвал. Турки-месхетинцы тоже, их очень мало было. А что касается несправедливого отношения, на самом деле
600-тысячный народ чеченский, из-за того, что каких-то 300 человек там бегали где-то по горам, не заслуживал, чтобы их всех депортировали. Там 600 тысяч чеченцев было, 75 или 100, там, под 100 тысяч ингушей, вообще-то 65-70 тысяч, говорится, и где-то 40 тысяч ауховцев. 40-50 тысяч ауховцев. Вот переписку мою официальную, этот Гришиане Бери, когда докладывал, столько-то там бегло, столько-то там преступников туда-сюда. Бери ему ответил, что-то там, что типа как-то мало. Гришиане там еще нолики прописал, и Бери ему опять ответил, отличная работа, товарищ Гришиане. Это переписка в интернете, а я мою. Они искусственно преувеличили даже вот эти цифры, ну, чтобы как-то оправдать это все. Так что... До этого кого-то депортировать, это я не слышал. Видишь, там, вот у АТР, вот Буа Биснаш, даже не только Умки, даже Эрму, которые там жили, им тоже попало. Им тоже по самой не могу влетело. Под мясорубку попали, я знаю. Если вы имеете в виду во время депортации, я могу вам пояснить. Дело в том, что и Сталин, и Берия все прекрасно знали. Все прекрасно знали, что чеченцы и ингуши – это один народ, по сути. Это искусственное решение. И им, если убирают чеченцев, то автоматически ингушей. Если убирают ингушей, то автоматически. До войны в Чечне первая тема была какая? Осетино-ингушская, да? Там не пошла уже Чечена. То есть мы друг от друга не сильно далеко ушли. Хотя говорят, разные, но... Лояль напоследок история, почему я был свидетелем. В Грозном, еще до войны, задолго до войны это было, ну, задолго, я что, уже это 90-й год, где-то 91-й. Мы в квартире жили в центре, потом на минутке купили участок, там, добавил, короче, карты я активировал, второй год больницы я. И, ну, там ремонт делали, да, что-то стройку начали. И вот напротив у нас жили Эрмло, Джоджин, Бошверт, а Йокса, Герин, там, Херая, Цугайна, Дарстон за 80 лет, Чуалхайнер, Джоджин, Аша, слева от них Агаска семья. И эта Агаска семья, я помню эту женщину, она у нас в начальном классе в школе, учительница работала. Он сатамшин, Бори Агаска, знаешь, нелюдимый, на этой улице с ними никто не общался, даже Агаска, которые там жили, Эрмло. Да, весь Швейцария, они как изгои были там, знаешь. А этот Джейн, там ногти цены, ну, ты когда дыры, Эрму, ты когда дыры. И в один день поют стройки, это где-то 91 год. Дядька приехал, не нож, начинал у вас вот инсан. И даже мелодия Цурдоновый кант, и так кант, мать своя, молодой был. По правам человека, вот Абдул Кадыров. Загома. Он в МГУ преподавал в Москве. Короче, и зовут Эрти. И как раз это тот Женик, это Аганта Ахена, Шириши Аса Эрти. И она смотрит, какие-то легче, мужики, отец, они стоят. Его лелши Аса стоят. Вот он стоял. Их тем хаджа Бог. А фамилия Ишту Бог. Юбо Уко. Хадейта Иштери, Хадейда Ивори. Варбо Уко. Тяхт велвор на пост. Ой, моряк ты люли. Как долго я тебя ждала, я вас так давно жду, вот, до смерти вот, мечтала, что вы вернетесь. И как, да, Ирзан, как говорят, Бог, и кер чумаю Бог, хада жимол, что от кертер, да мадыган, Бог,
şimdi do botan sen hadena na şeyde штаны они там окуда бэха мы будешь по и тот тоже говорит действительно он говорит раньше не жимолши даст ключ так модо район так мосус до он говорил там хейна хукука айна шеш по олорство по ну точно уже туна так то говорит и представляешь от того бог лишь куза айн модушу хавал кублес короче так что на пос озгас коин теган وهي كودات ولا محروقش выходи вокон церкву твояс позучу выходи я тебе говорила они вернутся я тебе говорила они вернутся боже محروقش короче док да такое потом что она делает представляешь хавала меня ген бош конторцем точеньки бо а ну идите сюда я тоже карта виган берите лопаты не сделан вот там это да хватит что огород я вот здесь копаете уже ورجين تحت معنا شينا ورطر يا جماعة копаете вот здесь начали копать короче таечки флексен там умек лакбо халяка вот фляги что представляешь документы так короче женский та халатцен та хуманюка хайрчен айгнаш майри короче какие-то украшения киехчду документы на этот дом топчу револьвер ют а хуманюка да хайрчен типа чувак короче уж эрбе жудис вот тоже هذا شو هذا شو داريغان شخنا شي هذا شي نينك محتوى وربو نخش ماتا وتواش هم شون تيجا تبچون شي اش على يلا نخش ماتا محتوى خلي وشي ناس شو كنت تشوف كروش اليوم قولا ان اسبلاغي شو يعلن كروش يعني закопали. И с тех пор она говорит, хорош ашерся, вел борбатер, ты потому что я говорю, сужи, ждала. Вел жирит, ох, схватирцем, вел, короче, раз, бойл, киевчат, Меркель, дечь. Ну, те сразу сказали, что сейчас лаурду, короче, что армада, сейчас, ну, жим, губы, лаурду, сейчас. شبوت قبوت خناق قطع شيء كذا وقوة تعسف ويا شو شيء ليش أنا دعوة شو تعمو أردوش ده إيش تسويش خبر представляешь так что ярмо борюш керста борюш но все равно даются на дочь хасхат есть осаган тея слушает هذا يختاروا هذا جموش إيش حصل ور هذا تناطر تапорот виш тахажно сразу возвращен цершио короче вот такая ситуация была представляешь фляг юзен что даже если кантица я легко за все это время представляешь под 90 лет какая старуха в холоде лил еще тун кантан даже тахар история вот такая видишь так что там всех под одну гребенку тоже не будем грести. И собираемся. Давай. Дык башлан эрвол. Асерга салам маршал до. Вот такая вот. Огромная благодарность всем, кто сегодня принял участие. Особая огромная благодарность всем моим подписчикам, братьям и сестрам, которые смогли задонатить, поддержали в это нелегкое время наш канал, за поддержку, за все хорошее, что вы делаете, помогаете
Сейчас пока нам очень тяжело, но мы, несмотря на все это, да, не сдаемся. Всем моим ютубовским подписчикам огромная благодарность за то, что сегодня были со мной в таком большом количестве и смотрели до конца. Если у вас есть какие-то вопросы, если что-то, пишите в директ, в Инстаграм. Еще раз прошу, подписывайтесь больше. Обязательно подписывайтесь на наш канал в Ютубе. Желательно заходить в эфир через VPN. Будем вам благодарны. Вот. Если вдруг я что-то сделал нехорошо или каким-то образом задел вас, я прошу ради Всевышнего Аллаха простить меня. Никого, ни нации, ни тейпы, никого не хотел ни обидеть, ни оскорбить. Пытался рассказать вам историю, которую читал и которую нашел какие-то материалы, чтобы вам было интересно, чтобы вы поняли и передали своим потомкам, внукам, детям все, что нужно знать о нашем народе. С вами был ваш брат Башлам. Будет новая информация, карта, видео. Скидывайте в директ, отправляйте на WhatsApp, пишите в Telegram. В Телеграме у нас есть чат. Подписывайтесь на мой телеграм-канал bashlam.20 на английском. Подписывайтесь в Телеграме. Там у нас есть чат-бот, обсуждаем. Если кто-то захочет видео скачать или текст, там взять намного проще. Так что подписывайтесь на наш телеграм-канал, следите, не забывайте лайкать, не забывайте оставлять комментарии. Ждите много нового, интересного. Скоро я дам, надеюсь, если у меня все получится, я вас порадую очень многими интересными фактами, касающимися нашей истории, и очередным разоблачением наших нарнийских сказочников. Всем огромное спасибо. Я на связи, не сплю. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. С вами был ваш брат Башлам. Доброй ночи всем.